свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Мы благодарим, Боже, за этот прекрасный день, Господь. Господи, мы хотим успокоить, Боже, наши сердца в Тебе, Боже. Да унизимся мы, Господь, и Ты будешь, Господь, возрастать между нами, Боже. Наше сердце успокаивается в Тебе, Господь, и благодарность наполняет ее, Господь, за все, что Ты делаешь в нашей жизни, Господь. За этот прекрасный день мы благодарим, Господь, что мы все вместе можем собраться в Твой дом, Господи. В мире, Господь, в радости, в любви братской Божией мы можем собраться и прославить Твое имя прекрасно, Господи. Это великое богатство на земле, сошедшее с небес, Господи. То, что сходит с небес, Боже. Это великое богатство, что мы можем вместе прославить Отца Небесного во имя Господа нашего Иисуса Христа. Дух Святой, очисти наши сердца, Боже, и работай в наши сердца. Открывай, Господь, эти тайны, Господь. Мы иногда забываем, за что мы можем благодарить, Господь. Но просыпаясь утром, Господь, открывай только глаза. Мы уже можем благодарить, что мы, Господь, спали очень хорошо. И ничто не случилось с нами, Господи. Кто, Господь, думал о нас? Кто защищал нас, Господи? Как не Ты, Господи, Твоя рука и Твоя любовь, Боже, защищала наших детей, Господь, когда мы ничего не делали. Кто, Господь, это солнце прекрасное, Боже, подняло небо с утра, Боже, и греет нашу душу? Кто греет нашу душу, Боже, и дает милость и мир в сердце, Боже, как не Ты? Господи, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя прекрасно. Благодарим за прекрасное Твое спасение, за Твой путь спасения, Боже. Ибо Ты сначала возлюбил нас, Господь. Ты возлюбил нас, Боже. Поэтому и спас, Боже. Потому что Ты любишь нас, Господь. Поэтому и спасаешь нас каждый день. Мы благодарим Тебя, великий. Благодарим Тебя, Господь, любящий. Милостивый Господь, мы благодарим Тебя за все, Господь. Нету слов, Боже, и не хватает этих слов, Боже. Вечно, Боже, будем славить Тебя за то, что Ты делаешь, Господь. Все новое творишь каждый день, Господь. О, Господь, мы прославляем Тебя, слава Тебе. Возвысься, Господь, и прославься между нами, Боже. Пускай Твое имя, это имя Иисуса Христа, да прославится на небе, на земле и в каждом месте. Слава Тебе, великий. Благодарим Тебя. Аллилуйя. Благодать рекою льется на меня, и с небес любовь Христа наполнила меня. Иисус, спасибо. Свободен я, Искупитель, Ты спас меня. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Свободен я, Искупитель, Ты спас меня. Теперь живу в свободе я для дел Твоей любви, для царства Твоего, Господь, жизнь мою возьми. Иисус, спасибо.
свободен я. Искупитель, Ты спас меня, Иисус, Иисус, спасибо. Свободен я. Искупитель, Ты спас меня. Жизнь новую дал. О, Иисус, о, Иисус, спасибо Тебе. Спасибо Тебе, о Иисус, о Иисус, спасибо Тебе. Жизнь новую дал, открыл мне глаза. Люблю, Господь, люблю Тебя. Мое сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя. Жизнь новую дал, открыл мне глаза. Люблю, Господь, люблю Тебя. Мое сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя. Seigneur, je t'aime Seigneur, tu as rempli mon cœur, oui tu m'as mis à part. Je t'aime Seigneur, je t'aime Seigneur, tu m'as donné la vie, tu m'as ouvert les yeux. Je t'aime Seigneur, je t'aime Seigneur, tu as rempli mon cœur, oui tu m'as mis à part. Je t'aime Seigneur, je t'aime Seigneur. Je t'aime Seigneur. Merci Seigneur, oh, merci Seigneur, Merci, Seigneur, merci Seigneur, merci, Seigneur. merci Seigneur, Иисус, merci спасибо. Jésus, tu me libères, Christ mon sauveur, tu m'as sauvé. Merci Jésus, Merci, Jésus. tu me libères, Tu me libères. Christ mon sauveur, Mon Sauveur, tu m'as sauvé. Tu m'as sauvé. Merci, Jésus. Merci Jésus, Merci, Jésus. tu me libères, Tu me libères. Christ mon sauveur, Mon Sauveur, tu m'as sauvé. Tu m'as sauvé, Jésus. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо.
Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Мы благодарны. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Ты великий Господь. Иисус. Прославляем Тебя, Господь. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Иисус, спасибо. Благодать, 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 Твоя благодать Аллилуйя, аллилуйя. льется на меня. Твоя благодать Аллилуйя, La Иисус. vie, tu m'as ouvert les yeux. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. Tu as rempli mon cœur, oui tu m'as mis à part. Je t'aime Seigneur, Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. je t'aime Seigneur, Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. oh Seigneur, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Аллилуйя. Прими, Господь, нашу хвалу, Боже. Это хвала наших уст, Господь, и наших сердец, Господь. Мы любим Тебя, дорогой. Мы любим Тебя, дорогой Господь. Прими, Боже, эту жертву от нас, Господь. Это нашего, Господь, сердца, Боже, это наша жертва. Чем мы можем воздать Тебе, Господь? Лишь нашими, Господь, сердцами, нашими переживаниями, Господь, нашей жизнью уже, Господь. Господь, прими эту хвалу от уст наших, Боже. Слава Тебе, великий. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя. Воздайте Господу славу. Аллилуйя. Аллилуйя. Будем прославлять дальше нашего Господа. Пускай эти мысли не уйдут из нашего сердца. Это день Господний. Это место, где славят Господа. Это место, где славят Господа. Ради этого мы пришли на этом месте. Прославить нашего Творца, нашего великого Царя. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. О, аллилуйя. Минуя горы и моря, течет во мне река Твоя. Когда открою сердце я, освободит Господь меня. Люблю я в истине стоять, святые руки поднимать. И о Твоей любви могу я петь все время. О любви Твоей петь буду вечно, о любви Твоей петь буду вечно я, о любви Твоей петь буду вечно, о любви Твоей петь буду вечно я, о любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я, о любви Твоей петь буду вечно, о любви Твоей петь буду вечно я. Люблю я в истине стоять, святые руки поднимать, и о Твоей любви могу я петь все время. О любви Твоей петь
буду вечно о любви Твоей петь, буду вечно я. О любви Твоей петь, буду вечно. О любви Твоей петь, буду вечно я. О любви Твоей петь, буду вечно. О любви Твоей петь, буду вечно я. О любви Твоей петь, буду вечно. О любви Твоей петь, буду вечно я живу Тобой, Господь. Я живу Тобой, Господь. Я живу Тобой, Господь. О, аллилуйя, аллилуйя. Я живу Тобой, Господь. Аллилуйя. Я живу Тобой, Господь. Радуюсь Тебе, мир увидит свет Твой, прославлять Тебя будут люди все. О любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я. О любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я. О любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я. О любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я. О любви Твоей петь буду вечно я. О любви Твоей петь буду вечно. О любви Твоей петь буду вечно я. Аллилуйя, Иисус, аллилуйя. Аллилуйя, Иисус, аллилуйя. Аллилуйя. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. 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 I could sing of your love forever.
Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя. Oh, Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, Аллилуйя. О, спасибо Тебе, Господь. Возвеличиваем Тебя. О любви Твоей, Господь. О любви Твоей, Господь. Спасибо Тебе. Аллилуйя. О, спасибо Тебе, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо за Твое присутствие среди нас. Nous te remercions pour ta présence parmi nous. Господь, мы почитаем Тебя на этом месте. Seigneur, nous t'honorons dans ces lieux. Господь, это Твоя церковь. Seigneur, c'est ton église. Ты хозяин. Tu es le propriétaire de cette église. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions. что Ты призвал каждого из Nous нас. te remercions parce que tu as appelé chacun d'entre nous. Мы благодарим, что Ты простил каждого. Nous te remercions parce que tu as pardonné chacun d'entre nous. Мы благодарим, Nous te remercions что жизнь Твоя течет внутри каждого из нас. que ta vie coule dans chacun d'entre nous. И жизнь Твоя течет среди нас. Et que ta vie coule au milieu de nous. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Дух Святой, говори нам сегодня. Esprit Saint, parle-nous aujourd'hui. Используй Utilise, нашего Папа, нашего Отца, нашего апостола, Господь, utilise notre Père, notre apôtre aujourd'hui. чтобы высвободить Et que tu puisses relâcher то слово, la parole которое Ты имеешь que tu as для каждого из нас по отдельности. pour chacun d'entre nous de façon individuelle. И также для всей церкви в целом. Et de la même manière pour toute l'Église en entier. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te remercions, Seigneur. Господи Боже. Seigneur Dieu. Честь Honor и слава à toi la gloire, l'honneur. только Тебе и только единому Тебе. Seulement à toi qui le mérites. Tu es seul. Merci. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благословляем Твое имя. Nous bénissons ton Saint-Nom. И мы благословляем друг друга на этом месте. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Воздайте Богу большую славу. Applaudissons pour le Бог Seigneur. жив, и Он Le здесь. Seigneur est vivant et il est parmi Аллилуйя. nous. Alléluia. Аллилуйя. Слава Alléluia. Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Слава Gloire à Богу. Dieu. Аллилуйя. Амен. О, аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Знаете, я хочу воздать Богу большую славу за наше прославление. Пожалуйста. J'aimerais que nous Спасибо, applaudissions le прославление. Seigneur pour notre Спасибо каждому из вас за louange. ваш труд, за ваше служение. Merci Иисус pour на ce que vous троне. faites. Пожалуйста, вы можете присаживаться. Merci pour votre Также, service. дорогие братья и сестры, пожалуйста, присаживайтесь. Je vous Пусть Бог demande de нас vous asseoir, s'il vous благословит. plaît. Знаете, для нас воскресенье это всегда праздник, Pour nous, dimanche, c'est toujours une fête. потому что мы приходим в Дом Божий. Parce que nous venons dans la maison du Seigneur. И знаете, как об этом написано, возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в Дом Господень. Et c'est comme écrit dans la parole de Dieu, je suis dans la joie quand on me dit d'aller dans la maison du Seigneur. И это говорит не Prisque, это говорит царь Давид. C'est pas Prisque qui le dit, mais c'est le roi David qui le déclare. Вот царь говорит, что он рад, когда он идет в храм, в Дом Божий. Le roi déclare qu'il est content, qu'il est joyeux quand on lui dit d'aller dans la maison du Seigneur. Он не рад, потому что он что-то больше отвоевал, какую-то еще другую землю, другой кусок земли отобрал, у кого-то отобрал. Il n'est pas content parce qu'il a eu à conquérir une autre terre ou bien un autre terrain, mais c'est parce qu'on lui dit d'aller dans la maison du Seigneur. Он рад, Il est потому что он идет в Дом Божий. Parce qu'il va dans la maison du Seigneur. Amen. Amen. Поэтому всегда, знаете, с трепетом и с большой радостью я просто испытываю внутри себя, когда я знаю, что я иду в Дом Божий. C'est toujours avec une grande attente quand je sais que je dois aller dans la maison du Seigneur. Почему? Pourquoi? Потому что я знаю, что я встречусь Parce que je sais que je vais rencontrer мои братья и сестры, mes frères et mes sœurs но также et я встречу Бога. je vais rencontrer le Seigneur. И Он будет говорить ко мне. Et il va parler dans ma vie. Amen. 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 Слава Богу. Дайте этому Gloire à Богу Dieu. большую Applaudissons славу. pour le Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь Иисус. Gloire à toi, Seigneur Jésus. И я приветствую каждого из вас, кто на этом месте. Je salue chacun d'entre vous qui êtes parmi nous И aujourd'hui. те, которые
Pierre Viraz. Także was Je приветствуем. salue également ceux qui sont ici pour la première fois. Есть сестра в конце зала. Кто первый раз? Встаньте, пожалуйста. Ceux qui Вот, sont venus pour la пожалуйста. première fois, Как mettez-vous вас debout, зовут, s'il vous plaît. Comment извините? vous appelez? Юля? Юля. Очень приятно, Julia. Юля. Nous Добро sommes très пожаловать. contents de vous avoir. Soyez les bienvenus. Спасибо. Также встаньте, пожалуйста. Mettez-vous debout, s'il vous plaît. Людмила, как вас? Comment vous appelez? Анна. Анна. Из Днепропетровска церковь, Духовный центр пробуждения. Elle vient de Amen. l'Ukraine, de Dnipropetrovsk, d'une église de là-bas. Аминь. Слава Богу. Amen. Gloire à Dieu. Пусть Бог нас благословляет. Мы рады приветствовать каждого из нас. Que le Seigneur Аминь. nous bénisse. Nous sommes contents de voir chacun d'entre nous ici. И также сегодня среди нас есть, скажем, гости, но и не гости. Et parmi nous, nous avons aujourd'hui un invité. On peut dire aussi, c'est pas aussi un invité, Потому что он как бы отец у себя в доме. parce que c'est comme un père. C'est un père dans sa maison. Аминь. Amen. И это мой наставник. Et c'est mon père spirituel. Это апостол Битемо. C'est l'apôtre Bitémon. Пожалуйста, папа, вы Papa, je lever. vous demande de mettre debout. Слава Богу. Gloire à Dieu. И также есть брат Боби, который очень всегда его сопровождает. Очень такой оруженосец. Il est avec le frère Bobby qui l'accompagne aujourd'hui, qui est toujours à ses côtés. Tu peux également te lever pour te saluer. Sagne пожалуйста. Слава Богу. Аминь. Gloire à Dieu. На самом деле, знаете, это всегда большую радость, Vous savez, c'est toujours une grande joie когда отец приходит домой, когда наставник приходит к тебе. quand le père vient à la maison, quand ton coach ou bien ton père spirituel vient te rendre visite à la maison. Потому что я всегда ожидаю получать направление, что-то для церкви. Parce que j'attends toujours recevoir une direction par rapport à l'église. Я верю, что я очень верю в духовное, так скажем, подчинение, если так можно говорить такое слово. Et je crois de la hiérarchie spirituelle. Я знаю, что есть духовный отец. Je sais qu'il a un père spirituel. Знаете, как недавно я проповедовал на тему церковь Филадельфии. Vous savez, il n'y a pas longtemps, j'ai partagé la parole sur l'église de Philadelphie. Вы помните, да? Vous vous rappelez? Последний воскресенье. Je crois que c'était le dernier dimanche. Только подумайте, это было слово обращено к церкви, но слово получил, не вся церковь получила слово. Получил слово пастор церкви для церкви. Et imaginez-vous que la parole était adressée à toute l'église, mais ce n'est pas toute l'église qui a reçu, c'est plutôt le pasteur qui a reçu cette parole pour l'église. Ангелу говори для этой церкви. Et l'ange a parlé pour cette église. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть, Vous comprenez de quoi je parle? послание для Филадельфийской церкви, но ангел этой церкви, то есть кто является наставником этой церкви, послание идет, но для церкви. Et la parole était pour l'église de Philadelphie, mais plutôt l'ange de cette église qui est le pasteur qui a reçu cette parole pour l'église. Аминь. Amen. Это важно, как передается послание в церкви. Et c'est très important quand on reçoit les instructions pour l'église. И мы должны быть такими людьми. Et nous devons être ces gens de personnes. И я рад, Et je suis content что я могу учиться que je peux apprendre у ног этого человека. auprès de mon père. Знаете, я не стесняюсь его звать апостол при людях. Et je n'ai pas honte de l'appeler apôtre devant tout le monde. Не только в церкви, когда я где-то встречаю, я говорю, независимо где он, я говорю, апостол Битему. Pas juste à l'église, n'importe où je peux le rencontrer, je l'appelle toujours apôtre Bitémon. Я его называю или папа. Ou bien je l'appelle Независимо papa. где. Потому что это мой наставник. Parce que c'est mon père spirituel. То, что он дает мне, Ce qu'il me donne, мой начальник на работе mon chef au travail не даст мне это. ne peut pas me le donner. Дает мне деньги Il me donne de l'argent на работе, au travail. которые здесь останутся. Et l'argent qui va rester ici sur terre. То, что он дает мне, Et ce que lui me donne, поможет мне пойти в вечность. ils vont me permettre d'aller dans l'éternité. Кого мне больше уважать и почитать? Et qui il faut plus honorer ou bien respecter. Я для себя сделал выбор. Et pour moi, j'ai fait mon choix. Для моего выбора, когда как только я покаялся, Et quand j'ai donné ma vie au Seigneur, это выбор, который я сделал. et j'ai fait ce choix. Я всегда почитаю человека Божьего, который постоянно рядом со мной, или каждого человека Божьего я их почитаю. Et je respecte toujours l'homme de Dieu qui est mis au-dessus de ma vie, ou bien chaque homme de Dieu que je rencontre. Amen. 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 Поэтому я рад. Voilà pourquoi je suis content
Vidite его здесь. de le Среди voir нас. parmi nous aujourd'hui. Я буду учиться. Je vais apprendre. Я не знаю, о чем будет Je ne говорить. sais pas de quoi il va nous partager Я aujourd'hui, ожидаю. mais j'attends. Поэтому я всегда удивляюсь, Voilà иногда, pourquoi je suis toujours étonné когда иногда люди, quand les gens parfois, где-то мы встречаемся, on se rencontre quelque part какая-то обстановка другая, не церковь. et que ça soit dans une situation qui n'est pas à интересно. l'église. Вот как C'est человек toujours меня une question назовет. pour moi, comment la personne va réagir. Я никогда не... Я просто смотрю. Je regarde seulement. Я смотрю некоторые, Приск, как дела? То. Я смотрю. Et je vois ceux qui m'appellent Prisque, moi je regarde. Потому что люди стесняются меня звать своим отцом при людях. Parce que своим les gens пастором. ont honte de m'appeler leur pasteur Je sais devant pas les pour- autres я не personnes. знаю почему. Je ne sais pas pourquoi. Я это не хочу, мне не нужно. Я учу вас чему-то. Je n'ai pas besoin que vous m'appelez comme ça, mais je vous apprends quelque chose. Я не стесняюсь. Это Et мой. moi, je n'ai pas honte, c'est mon père. Поэтому, когда ваше обращение, Voilà pourquoi la manière de vous comporter envers moi, даже мы с вами идем к врачу, même si nous allons chez le médecin, он стажер, этот врач, он даже еще не врач. Он еще не, то есть он просто не дали, он заменяет кого-то там стажировку проходит. il remplace un médecin parce qu'il fait son stage. Когда мы заходим туда, Et quand nous rentrons chez lui, как мы к нему обращаемся? comment nous l'approchons? Доктор, а почему? On l'appelle docteur. Pourquoi? Parce que вы уважаете его, ну, профессию, статус и так далее. и так Parce que далее. nous respectons son statut, nous respectons sa profession. Вы понимаете, это простые вещи, Et ce sont des choses simples показывают отношения людей. qui montrent la relation avec des personnes. И это помогут тебе принимать от Бога также. Et ça va te permettre de recevoir du Seigneur de la même Библия manière. говорит, что кто принимает пророк как пророка, La parole de Dieu dit celui qui reçoit un prophète comme un prophète кто принимает именно в качестве как пророка, et qui le reçoit comme un prophète, он получит награду il reçoit la bénédiction, не от имени этого человека. pas au nom de cette personne, Он получит награду от его, как его призвания, как пророка. il reçoit la bénédiction de son appel comme un prophète. Амин. Amen. Это важно, это Et c'est понимать. très important de le comprendre. Поэтому церковь Voilà для pourquoi меня Église, pour moi, радостно. je suis très content. Чтобы вы знали, я об этом всегда говорю, что у меня есть отец, Que vous le saviez, je vous le dis toujours que j'ai un père spirituel который может меня направлять, et qui peut toutefois me donner des directions, который может меня корректировать, qui peut me corriger который может меня также ободрить, конечно, et qui peut également m'encourager. но который, если нужно, Et que s'il a besoin, может даже запретить et il peut même m'interdire что-то делать. faire quelque chose. Амин. Amen. Это моя жизнь такая Et христианская. c'est ma vie, cette vie, ma vie chrétienne. Наша церковь, мы независимая церковь, Nous sommes une église qui ne dépend pas d'autres églises, но у нас есть отец. mais nous avons un père spirituel. Отец духовный Le père spirituel, – это защита для церкви. c'est une couverture pour l'église. Духовный отец Le père spirituel, для церкви pour l'église, – это решение многих вопросов. et c'est la résolution de beaucoup de problèmes. Мы избегаем многие проблемы, Et nous, de cette façon, nous évitons beaucoup de problèmes. потому что я учусь от его опыта. Parce que j'apprends de son expérience Многие ошибки, beaucoup des erreurs qu'il a eu à faire, которые я мог бы допустить, que je pouvais faire. я их просто не буду делать. Je ne vais pas les commettre. Не потому, что у меня Дух Святой больше каким-то образом. Ce n'est pas parce que j'ai plus l'Esprit Saint Просто потому, что он мне скажет, Приск, это, я уже видел, я прошел это, не делай это. et parce que lui, il va me dire, prise, que ça et ça, j'ai déjà vu, ne fais pas ça. Вы понимаете? То Vous есть, comprenez? поэтому Бог говорит через молитву, Voilà pourquoi le Seigneur parle au travers de la prière. через Духа Святого тебе, Par l'Esprit Saint, il te parle. но также через твоего наставника. Il te который parle рядом с aussi тобой. au travers de ton Père. Амин. Amen. Все люди, Toutes les personnes, в большинстве своем, la majorité, которые не имели над собой духовного отца, qui n'ont pas eu au-dessus d'eux un Père spirituel или же которые имели, лишь галочки, et qui ont eu un Père spirituel, mais qui est juste pour la représentation, большинство, процентов 90, la majorité de ces personnes, à peu près un pourcentage de 90%, они сошли с курса служения. ils sont sortis de l'appel du Seigneur. Это Божий принцип. Et ce sont les principes du Seigneur. Амин. Amen. Поэтому я рад приветствовать и пригласить моего духовного отца, Voilà pourquoi je наставника, suis très content de saluer et d'inviter mon Père spirituel, пастор, апостол, s'il vous plaît. Pasteur Bitemon, Apôtre Bitemon.
à Dieu. Est-ce qu'on peut acclamer le nom de Jésus ce matin? Slava Bogu. Мы можем аккламировать имя Иисуса Христа. Je dis, est-ce qu'on peut acclamer le nom de Jésus ce matin? Я говорю, что можем ли сегодня утром аккламировать имя Господа Иисуса Христа. Vous savez, dans le monde, si on dit on va acclamer la reine, personne ne va rester assis. И вы знаете, в мире, когда говорим, что будем аккламировать королеву Елизавет, все будут аплодировать. Tout le monde va être debout parce qu'on acclame la Все reine. станут, потому что мы аккламируем королеву. Et là, tu acclames plus que la reine. Je dis d'acclamer Jésus. Я говорю, что надо аккламировать Иисуса Христа. Celui qui t'a donné le souffle de vie. Человек, который дал тебе жизнь. Celui qui est mort ressuscité pour toi. Тот, который умер и воскрес для тебя. Celui qui combat pour toi. Тот, который сражает для тебя. Même quand tu dors, il combat pour toi. Даже когда ты спишь, он за тебя сражает. Alléluia. Аллилуйя. Nous allons prier ensemble. Мы будем молиться вместе. Père, nous te disons merci ce matin. Отец, мы говорим тебе спасибо C'est сегодня encore утром. un privilège, un grand honneur Это привилегия и честь d'être dans ta maison. находиться в твоем доме. Nous voulons t'honorer encore une fois de plus. Мы хотим почитать тебя еще Nous сегодня. voulons encore demeurer à tes pieds. Чтобы мы еще находимся в твоей Dispose руке. le cœur de chacun Мы maintenant. прошу, Господь, чтобы все сказали Parle-nous, Seigneur. Благослови нас. Révèle-nous ta pensée ce matin. Открой нам слово Твое, понимание Conduis-nous, Père Твое. de gloire, dans la vérité. Направи меня в истине. Que nous puissions faire ta volonté ce Чтобы мы matin. могли сегодня делать Твою волю. Nous nous attendons à toi. Мы ожидаем от Тебя. Nous sommes disposés devant toi. Мы открыты перед Тобой. Fais, Père de gloire, Отец мой, Бог, que мы ta прошу, volonté soit faite en ces lieux. чтобы воля Твоя была на этом Comme ça se месте, passe au ciel. как находится на Que ton небесах. règne vienne en ces Чтобы lieux. приходить Царство Твое Règne здесь. en ces lieux maintenant. Быть Царство на это место. Prends le plein contrôle de ces moments. Бери контроль эти все Agis время. et manifeste-toi. И действуй здесь на это место. Dirige cet instant И направить. parce que nous nous attendons à toi. Потому что мы ожидаем Dans от le Тебя. nom puissant de Jésus-Christ В de могуществе Nazareth, Иисуса Христа nous avons prié мы так comme помолились, un instrument. как инструмент. Je m'abandonne en tes mains. Я доверяю Comme Тебе. un micro dans tes mains. Как микрофон в твоей Parle au руке. travers de moi. Проговорю через Parle à меня. ton peuple. Проговорю твоему Bénis ce народу. moment. Благослови это Bénis время. tes enfants. Благослови твоих Honore детей. ta présence, Seigneur, Почитай Твое par des присутствие. signes, des prodiges et des miracles. Чтобы было чудеса Dans le и nom знамения. puissant de Jésus-Christ Во de имя Назарeth, могущества имени nous Иисуса chassons Христа. tout esprit de doute, Мы выгоняем всякого духа, который не ставит Иисуса. tout esprit d'incrédulité, Всякого духа, который не tout почитает. esprit de jugement charnel, Всякого духа, ne который... revient dans le lieu aride Мы говорим, что maintenant. оно уходит Dans во le имя nom Иисуса puissant de Христа. Jésus, Во имя que Иисуса ton Христа. feu inonde ces Чтобы lieux, огонь то будет на это место. consume et détruit tout ce qui n'est pas Чтобы de toi, Père. разрушить здесь, который мешает. Libère l'atmosphère maintenant Высвободи здесь par le атмосферу. feu du Saint-Esprit. Через огонь Nous Духа te donnons Святого. la gloire et l'honneur. Мы отдаем Тебе славу и Nous avons честь. prié avec action de grâce Мы так помолились dans в le nom благодарении. puissant de Jésus. В могуществе Nous имя disons Иисуса tous Христа. Amen. Мы говорим всем Amen, on Аминь. acclame le nom de Jésus-Christ. Аминь. Мы Назарeth. acclamons имя Иисуса Христа. Gloire soit rendue à Dieu. Слава Богу. On peut asseoir à la présence du Seigneur. Садимся в присутствие Tu Божье. vas saluer ton frère, t'asseoir à côté. Поздороваться с Tu vas dire братьями и сестрами. honorable которые рядом. excellence, sois béni ce matin. Скажи, могущество, я будь благословен сегодня. Dis honorable excellence, sois béni ce matin. Скажи, будь благословен сегодня. Honorable excellence, sois béni ce matin. Скажи, будь благословен сегодня. N'est-ce pas que Dieu est bon? И Господь хороший. Gloire soit rendue à Dieu. Слава Богу. Alors j'aimerais commencer par remercier le Seigneur Я сначала хочу благодарить Господь pour l'opportunité qu'il nous donne d'être ensemble dans ces lieux ce matin. за это возможность, которую нам дает быть вместе сегодня утром. Et je remercie le révérend pasteur Prisque, Я благодарю преподобный отец пастор Приск un merveilleux homme de Dieu, и человек Божий. toujours marqué par son humilité, Я всегда вижу, как он почитает меня. toujours marqué par son amour pour le Seigneur Он всегда доказывает любовь к Господу. et son zèle qui le dévore sans fin. И всегда я вижу, как он желает и служит Богом. De tels hommes méritent d'être honorés. Такие люди нуждаются, чтобы их почитали. Beaucoup de gens servent Dieu aujourd'hui, Много людей служат Бог сегодня, mais peu de gens sont vrais. но мало из них, которые являются настоящими. Et quand on trouve un vrai homme, on s'attache à lui. И когда мы находим настоящий человек, мы за него удержаемся. J'ai beaucoup de respect pour lui Я имею большое уважение к нему. et beaucoup d'honneur pour lui. И я имею большую честь к нему. Et pour moi, c'est un privilège de l'avoir rencontré. Для меня это большая привилегия, что я его встретил. Vous êtes bénis. Вы благословены. Je suis du genre de personne qui est très direct. Я типа такие люди, которые прямо говорят, что я думаю. Je ne flatte pas les gens. Я никогда не пытаюсь кому-то что-то говорить просто так. Et si j'apprécie une personne, c'est la vérité. Если я люблю человека, если почитаю человека, я это честно, я так говорю. Si tu n'es pas correct, je m'éloigne de ton chemin. И если я говорю, что это тебе не нравится, я ухожу с твоей дороги. Il y a bien des gens qui aimeraient que tu sois leur père, leur mentor.
Yes mnoga ludzie, który katisha bil ik monter ili ik duchowny atjes. Mais je ne donne pas cette possibilité à tout le monde. I yani daje eta возможно всем. Parce que dans le monde ministériel, ton image est très importante. Потому что в служении твое, то, что ты даешь, то, что ты показываешь, это очень важно. Parce que tu gâtes ton image, c'est fini. Потому что если ты испортишь, как ты ведешь себя как служитель, это все. Donc si j'accepte une personne dans mon chemin, c'est que Dieu le permet que je l'accepte. И если я кому-то принимаю быть как его духовный отец, это потому что Бог это позволил. Et c'est Dieu qui a permis qu'il me donne cet homme comme un fils dans ma vie. Это Бог позволил, чтобы я имел его как сын в моей жизни. Il me respecte, il m'honore. И он меня уважает и почитает. Il me donne tellement trop d'honneur de fois que je suis gêné. И он дает мне настолько много имени, иногда я себя чувствую неудобно. Il dit, il fait trop. Он больше делает то, что надо. Il dit, qui suis-je? Я говорю, что я такое сделаю. Personne dit, accepte cela. Господь говорит, прими просто. Parce que ça vient de son cœur réel. Потому что это приходит от твоего сердца. Il n'y a pas d'hypocrisie. Это не то, что он как-то Il ne fait pas пытается сделать. semblant. Он не- Demain, nous étions quelque part à la réunion des hommes de Dieu. И вчера мы были на собрании Божьих служителей, Il se battait pour me servir, и он все делал, чтобы мне служить. porter mon sac. И он брал мою сумку, нес. Je dis, non, ça va, homme de Dieu. Я Il dit, non, сказал, non, да, papa, хорошо. donne, Он мне, папа, дай, я помогу тебе. Il dit, c'est trop d'honneur. Я говорю, что это больше чести для меня. Parce qu'il est vrai, il aime Dieu. Потому что он настоящий, он любит Бога. Ce que tu veux que les autres fassent pour toi, fais-le pour les autres. Что ты хочешь, чтобы другие для тебя делали для других. Tu ne seras jamais servi si tu n'as jamais servi un Ты homme. никогда не будет, тебе не будет служить, если ты никогда никого не служил. Tu ne pourras jamais être un grand homme de Dieu si tu n'as jamais été un petit homme devant un grand homme. Ты не можешь быть большой человек Божий, если никогда ты был маленький человек перед большим человеком Богом. Les disciples ont posé la question à Jésus. И ученики Иисуса задали ему вопрос. Dis-nous qui est plus grand parmi nous. Скажи нам, кто больше среди нас? Je dis, le plus grand parmi vous, Иисус сказал, самый большой среди вас, c'est celui qui sert les autres. это тот, который служит Donc другим. tu ne seras jamais grand dans le royaume des cieux si tu ne peux pas servir un homme. И в Царство Божие ты никогда не будешь большим, если ты не можешь служить человеку. Je fais la même chose pour mon père spirituel. Я тоже так делаю с моим духовным отцом. Ce matin, il vient de m'envoyer un message. Сегодня утром он мне отправил Tu сообщение, peux le lire après. ты потом можешь читать. Ça m'a touché. Это мне очень сильно Il dit que tu es le коснулся. seul fils. Он сказал, ты единственный Il me сын, restait fidèle. который мне стал очень верным. Il a quitté Brazzaville avant-hier, il est arrivé à Paris. Вчера он уехал из Браззавиль, приехал в Париж. Il venait aux États-Unis. Он приезжал в США, Il est tombé malade. и он заболел. Sa tension a chuté. И у него был проблем с давлением, On l'a который mené упал. d'urgence à l'hôpital. Его забрали в больницу скоро. Mais je ne savais pas qu'il quittait, qu'il voyageait. Moi, je ne savais pas. И я не знаю, что он куда-то уезжал. Il voulait certainement faire une surprise. Он, наверное, хотел мне сделать какой-то сюрприз. Et juste avant-hier, je lui ai envoyé une somme d'argent И только позавчера ему отправил определенную сумму деньги, parce que j'ai fait un vœu à Dieu потому что я дал Богу обещание de l'honorer chaque mois. его почитать каждый месяц. Pas avec ma dîme seulement, Не с моими десятинами. mais au-delà de ce que je peux, Больше того, то, что я могу. pour bénir sa vie, Чтобы благословить pour его жизнь. l'honorer. Чтобы его почитать. Ce que j'envoie, c'est presque plus qu'un salaire d'un fonctionnaire. То, что я отправляю, это больше, чем заработанная плата высокопоставленного человека у нас дома. Et je le fais chaque mois pour moi. Si je ne le fais pas, je ne suis pas là, je ne peux pas l'appeler et lui parler. И я делаю это каждый месяц. Для меня, если я это не сделаю, я не могу даже ему звонить, я не могу Et говорить. je le Это fais так. encore. Я еще делаю и делаю. Et là, il m'écrit non, il faut que tu changes le pays de destination parce que là, je ne suis pas au Congo, je suis en France. И он теперь говорит, когда ты будешь отправить, ты теперь поменяй, куда деньги отправить, потому что я теперь не в Конго, я в Париж. Il dit que cela me servira beaucoup. Это мне поможет намного. Il dit merci pour ta fidélité. Спасибо за верность твою. À cause de ta fidélité, le Dieu que je sais te bénira. И за твою верность Бог, который служит, благословит C'est тебя. quand un père te bénit, Когда Отец Духовный благословит je n'ai pas тебя, besoin de prier toute la nuit pour que Dieu m'exauce. мне не нужно молиться целую ночь, чтобы Господь ответил на мои молитвы. Quand un père te bénit, Когда Духовный Отец tu es sous благословит sa тебя, protection. ты находишься в Его Sa покровителе. bénédiction va demeurer en toi. Благословение Его будет на тебя. Dieu est fidèle. Господь верный. Il faut honorer un père. Ты должен почитать Духовный Il faut se Отец. mettre à son service. И находиться в Его служении. Faire du bien à ton père, Благословить Его. c'est faire du bien à Dieu que tu ne vois pas. Это тоже благословение Бога, который ты не видишь. J'ai toujours dit, Dieu, je ne le verrai pas de mes yeux sous terre. Я говорю всегда, я никогда не увижу Бога с моими глазами Mais здесь, je на verrai земле. Dieu au travers de mon père Но я spirituel. увижу Бога здесь через мой Духовный Отец.
Beaucoup des hommes de Dieu passent à côté. Mnoga Bože ljudi uходят, не видят это. Parce qu'ils disent qu'ils n'ont pas besoin d'un père. Потому что они говорят, что им не нужен духовный Ils n'ont отец. pas besoin d'honorer un père. Они говорят, что мне не нужно почитать какой-то Je духовный suis отец. soumis à Dieu. Я только перед Богом. Mais la Bible dit, Библия говорит, si tu haïs ton frère qui est à côté de toi, если ты ненавидишь твой брат, который рядом, comment peux-tu aimer Dieu que tu n'as jamais vu de как tes ты yeux? можешь возлюбить Бога, который ты никогда не видел? Beaucoup de gens disent, moi je vais à l'église pas cause du pasteur. Много людей говорят, что я иду в церковь не только за пастор. Moi je vais pour Dieu. Я иду за Богом. Oui, c'est vrai, nous venons pour Dieu. Да, вы приходите для Бога. Mais si le pasteur n'est pas là, Но если нет пастора, afin de prier, чтобы молиться, de chercher la face de Dieu, чтобы искать лицо de Божье, préparer la parole de Dieu, чтобы подготовить Слово vous Божье, venez vous prêcher. чтобы вам давать Слово, Qui va vous prêcher à l'église? кто будет вас проповедовать в церковь? Amen. Аминь. On a besoin du pasteur. Нам нужен пастор. On doit honorer le pasteur. Мы должны почитать пастора. On doit bénir le pasteur. Мы должны благословить пастора. On doit être à son Мы service. должны быть в его служении. On doit rencontrer les besoins du pasteur Мы должны встречать его нужды. pour qu'il ne fasse pas l'œuvre de Dieu avec douleur dans son cœur. Чтобы он не служил с огорчением в сердце. Alléluia. Аллилуйя. Dieu est fidèle. Господь верен. Soyez tous bénis. Быть все On благословены. va maximiser le peu de temps qui nous Мы reste. будем максимизировать маленькое время, которое у нас On осталось. va partager moitié-moitié avec mon interprète. Мы будем делиться слово половина с мой переводчик. J'aime beaucoup cet homme. Я люблю, хорошо люблю этот Il a un человек. cœur d'obéissance. У него есть сердце послушания. Et puis un grand homme d'honneur. И очень большой человек честь. Beaucoup d'humilité aussi. Много почитания у него есть. Passionné de Jésus. Он любит Бога Иисуса Un grand Христа. homme de Dieu, Это большой человек Божий. mais professionnel. Но он профессиональный. Homme de carrière. Он человек, который карьерой занимается. Je t'aime beaucoup. Я тебя люблю. Gloire à Dieu. Слава Богу. Alors, je suis avec mon fils Bobby ce matin. И я сегодня утром с моего сына Боби, C'est mon aide pastorale. и это человек, который помогает мне в служении. Il a voyagé avec moi en Martinique, Guadeloupe. Он был со мной в Мартинике и в Гваделуп. Il a voyagé avec moi en Côte d'Ivoire. Он был со мной в Côte-d'Ivoire. Là, nous devons aller au Pakistan cette année, mais on a reporté pour l'année prochaine, février. В этом году мы должны ехать в Пакистан. Мы поменяли, будем на следующем году, где-то в феврале. La semaine, dans une semaine et demie, dans deux, nous allons en Côte d'Ivoire encore Через 2 недели мы едем с ним в Côte-d'Ivoire, pour l'ouverture officielle de notre église là-bas. чтобы там открывать официально нашу церковь в Côte-d'Ivoire. Et par la grâce du Seigneur, И по благодати Божией nous continuons à travailler pour le royaume de мы Dieu. продолжаем работать для Царства Божьего. Nous avons présentement près de 10 branches de ECNA au Pakistan, Теперь у нас где-то 10 филиалов ЭКНА в Пакистан, 3 branches en Inde, 3 в Индии, Haïti, Гаити, au pays dominicain, Доминиканская республика et au Québec et Québec. Winnipeg. и в Виннипег у нас тоже есть. Et nous continuons à travailler à ce que ECNA puisse être dans toutes les provinces du Canada par la grâce de Dieu. И мы продолжаем молиться, чтобы ЭКНА было во всей провинции Канады по Божьей благодати. Le but, c'est de faire de toutes les nations des disciples. Цель, чтобы все служили Богом. L'année prochaine, nous commençons ECNA à Birmingham en Angleterre. И в следующем году мы начинаем ЭКНА в Англии, Бирмингем. Birmingham, et nous allons continuer en Suisse, en France, par la grâce de Dieu. И мы потом продолжаем во Франции и в Швейцарии. C'est beaucoup de travail, Это много работы. ça prend beaucoup de temps, И берет много времени, beaucoup d'énergie, много энергии, beaucoup d'argent. много денег тоже. Ça coûte beaucoup. Это много стоит. Mais nous ne craignons pas. Но мы никогда не боимся. Не Le seul боимся. problème que nous avons, ce n'est pas un problème d'argent. Проблема, которую мы имеем, это не проблема Le с problème que деньгами. nous avons, c'est le problème de la foi. Проблема, которую мы имеем, это проблема веры. Dieu n'a pas un problème d'argent. Господь не имеет проблем с Dans деньгами. le livre de AG2, il dit que l'or et l'argent m'appartiennent. А где он говорит, что золото и серебро принадлежит Le problème мне. que nous avons, Проблема, которую мы c'est имеем, le problème de foi. это проблема веры. Celui qui a la foi peut tout. Человек, который имеет веру, может все. Ce matin, si tu es malade, Если сегодня ты болеешь, tu peux te déclarer déjà guéri. ты можешь провозглашать, что ты уже Si tu as un problème исцелен. de finances, Если у тебя финансовый tu peux проблем, déjà déclarer que tu es riche. ты Si можешь провозглашать, что ты tu богат. as des soucis ce matin, tu Если у тебя есть peux проблем, déjà déclarer que tu es libéré. ты можешь провозглашать, что ты Dieu свободен. n'a pas de problème. Господь не имеет проблем. C'est nous qui avons le problème. Это мы имеем проблем. Par manque de foi, Потому что у нас не хватает nous веры. stagnons. И мы nous встаем. pleurons. И мы плачем. Nous disons, mais Seigneur, Мы говорим, Господь, pourquoi ma vie ne change pas? почему моя жизнь не Le изменяется? problème que nous avons, c'est notre foi. Проблема, которую мы имеем, это проблема веры. Alléluia. Аллилуйя. Quelqu'un avec moi ce matin. Кто-то со мной сегодня утром. Quelqu'un avec moi ce matin. Кто-то со мной сегодня утром. Est-ce que je peux acclamer le nom de Jésus? Я сможу acclamer для Господа.
Ce matin, j'aimerais parler la part de Dieu de pouvoir achever la course. Сегодня я буду говорить слово от Господа, чтобы продолжать. J'avais préparé quelque chose, j'allais vous parler des les différentes sources de faveur. Я как-то готовься на слово говорить вам разные источники благодати. Mais pendant que le Seigneur me dit, parle-leur d'achever la course. И пока я здесь был, Господь сказал, скажи им, как совершать свое чтение. Achever la course. Как совершать свое чтение. Vous venez de passer 4 ans Вы уже прошли 4 года, pour bâtir cette œuvre. чтобы построить это служение. Mais ne vous arrêtez pas aux 4 Не ans. остановите только на эти 4 года. Il y a encore un chemin à faire. Есть еще то, что надо делать. Il y a encore beaucoup de choses à faire. Есть много вещей, которые еще надо Mais делать. pour y arriver, Но чтобы там il дойти, faut se donner un objectif. и вы должны иметь определенную цель. En tant qu'Église, Как церковь, on ne peut pas vivre la stagnation. мы не можем жить просто на одно место. On ne peut pas vivre la routine. Мы не можем жить только делать то же самое. Dieu, c'est un Dieu d'achèvement. Господь это Бог, который Ce достигает. qu'il commence, il achève. То, что Он начинает, Он достигает. Beaucoup de personnes ont commencé Много людей начали à cause des difficultés, из-за трудностей, à cause des épreuves, за то, что тяжело, abandonnés. они оставили, ils ont arrêté. они Mais остановились. notre Dieu, Но наш c'est un Господь Dieu d'achèvement. это Бог, который Parce que достигает. lui-même avait commencé Потому что Он сам et il a начинал, achevé ce qu'il avait и Он commencé. делает то, что Он Et делает. l'apôtre Paul, И апостол Павел, dans sa marche avec le Seigneur, в его хождении с Богом, il va parler à son fils Timothée. он говорит своему сыну Il Тимофею. va lui donner un témoignage Он de sa будет ему marche. давать свидетельство о его хождении с Il va Богом. lui parler de ce que lui, il a eu à vivre. И он будет говорить ему то, что он пережил. Parce qu'il ne voulait pas que Timothée s'arrête И он не хотел, чтобы Тимофей à остановился. cause des épreuves, Из-за его à cause des трудностей, combats, за борьбы, à cause des difficultés. за трудности служения. Mais dans l'église, il y aura toujours des problèmes. И в церковь всегда будет иметь проблем. L'apôtre Paul dit qu'il y a de faux frères qui sont parmi nous. Апостол Павел говорит, что есть не настоящие братья среди нас. Mais il y a aussi des bons frères qui sont là. Есть тоже хорошие братья с нами. Les faux frères, И не настоящие c'est братья, ceux qui viennent pour décourager les это autres. те, которые приходят, чтобы разочаровать людей. C'est les gens qui murmurent toujours. Это люди, которые всегда говорят за Les gens кого-то. qui parlent toujours mal de Это l'église. те, которые всегда Mais говорят ils sont плохо dans о церкви. l'église. Но они в церковь. C'est les gens qui parlent mal de leur Это pasteur. те люди, которые плохо о Mais их ils sont пасторе. toujours dans l'église. Но они только в церковь. C'est les gens qui sont là. Это те люди, которые Quand on там, dit qu'on va faire une activité, когда говорят, что что-то будем ils делать, sont les premiers à dire, они первые oh, говорят, moi je ne serai pas là а я не буду, parce que j'ai ceci, потому что мне parce этого, que j'ai cela, потому что мне pour que les это. autres ici fassent la même chose. И чтобы люди делали то же самое, как они Et du coup, делают. on voit l'église qui n'avance pas. И тогда мы видим церковь, которая не идет дальше. Alléluia. On Аллилуйя. encourage le monde. И мы побуждаем людей. Et c'est des gens qui n'avancent pas dans leur vie. Это люди, которые не идут дальше в их жизни. Mais nous sommes dans ce monde. И мы находимся в этом мире. Mais un jour nous quitterons ce Но monde. однажды мы уходим с этого Nous мира. partirons de ce monde. Мы пойдем с этого мира. Nous ne sommes pas éternels dans ce monde. Мы не вечны в этом мире. Chacun de nous a une mission. Каждый из нас имеет миссию. Chacun de nous a un mandat. Каждый из нас имеет мандат. Ne gaspille pas ton temps. Не используй твое время Au просто détriment des autres. просто для других. Ne cherche pas à faire plaisir aux Не amis, делай, чтобы люди были mais приятно, fais le possible de plaire à ton Dieu. но все делай, чтобы понравиться твоему Parce que c'est à Богу. lui que tu rendras compte un Потому jour. что это ему ты даст отчет Si однажды. aujourd'hui c'est ton dernier jour que tu es dans ce monde, Если сегодня это последний день, что ты в où этом мире, passeras-tu l'éternité? где ты будешь проходить Où вечность? passeras-tu l'éternité? Где будешь ты в Qu'est-ce вечность? que tu diras à ton Dieu Что ce ты jour? сказать Господа? Que Seigneur, je ne le faisais pas Господь, я не делал à cause de l'autre. из-за этого. Non, chacun se présentera devant son Dieu, Каждый придет перед Богом, tel que nous sommes, как мы есть, pour lui rendre le rapport чтобы давать de отчет notre marche dans ce за monde. нашу жизнь здесь Ce на que tu мире. auras sémé, То, что ты посеял, c'est ce que tu vas récolter dans это то, что l'éternité. пожнешь в вечность. Ce que tu auras sémé, То, что ты посеял, tu vas le récolter. и ты его пожнешь. Un tel ne donne pas sa dîme Если это не дает десятины, parce qu'il a eu une fausse doctrine, потому что у него нет правильного учения, et toi si tu ne donnes plus. и если ты тоже уже Non, принимаешь et не ta давать, propre compréhension de la parole de и Dieu твое понимание Слова Божьего ne comprends pas la même manière que les autres, не понимаешь слово, как mais понимают другие. comprends comme tu as lu dans la parole de Dieu Понимаешь слово, как ты читал на слово que la parole de Божье. Dieu c'est la vérité, Что Слово Божье это истина. que ce que tu as lu c'est la vérité, c'est Dieu qui a И parlé. то, что ты почитал, это истина, это Бог проговорил. Pratique ce que Dieu t'instruit, Ты должен практиковать то, что Господь non pas ce que les открыл autres тебе, pratiquent. не то, что другие делают. pratique ce que Dieu te révèle, Ты должен делать то, что Господь et открывает non тебе, pas ce que tu vois chez les autres. не то, что ты видишь у других. Alléluia. Alléluia. L'apôtre Paul va dire à Timothée, Апостол Павел говорит Тимофею, soyez mes imitateurs, будьте те, которые меня подражают, comme je suis imitateur de Christ. как я подражаю Иисуса Христа. Parce qu'il était un bon modèle. Потому что он был хороший Il модель, était un bon exemple. он был хороший пример. Qui es-tu en train de suivre, mon frère? Ты кого подражает? Qui
Qui es-tu en train de suivre? Kavo ti подражает? C'est celui qui est modèle de Christ. Ti подражает человек, который является моделью Imite Христа. celui qui est modèle de Ты Christ. должен делать как человек, который модель Tu ne Христа. seras pas dessus. Ты никогда не будешь разочарован. Аллилуйя. Аллилуйя. Il y aura toujours des gens qui vont être dans ton chemin. Всегда будет люди, которые будут на нашей дороге. Des bonnes et les mauvaises. Будет хорошие и плохие. Mais c'est à toi d'avoir les yeux de l'esprit Это ты должен иметь духовные глаза, pour savoir à qui tu peux t'associer, чтобы видеть, с кем ты можешь идти дальше. à qui tu ne peux pas С t'associer. кем ты не можешь идти. Tu dois achever la course. Ты должен продолжать делать подвиг. La vie chrétienne, c'est une course. Христианская жизнь – это что-то достигать. Le temps n'est pas toujours de notre côté. Время всегда не в нашу сторону. Dans l'île Matthieu 6, Jésus dit que chaque jour suffit sa peine. Матфей говорит, что каждый день имеет свою цель. Si chaque jour suffit sa peine, Если каждый день у тебя есть свое то, что ты должен pour dire que совершать, tu dois maximiser le temps, это означает, что ты должен максимизировать De ton côté, время с твоей стороны. que les 24 heures que Dieu te Что donne, 24 часа, которые tu Господь peux дает t'en тебе, servir au maximum ты мог по максимуму его использовать, et ne pas gaspiller le temps. и чтобы не просто тратить время. Quand tu viens dans la présence de Dieu, Когда ты приходишь в Божье присутствие, maximise le temps. ты должен максимизировать Ne gaspille время. pas le temps. Ты не должен испортить Parce время. qu'un instant dans la présence de Dieu, Потому что находится в присутствии vaut mieux Божьем. que celui qui passe tout le temps Это dehors. больше, чем человек, который не в присутствии Божьем проходит свое время. Alléluia. Аллилуйя. Tu dois maximiser Ты должен de la максимизировать présence de Dieu. присутствие Божье. Il découle la guérison, И есть исцеление, la paix, и есть мир, la joie, Yes. l'amour, и есть tout любовь. ce que tu as besoin. Все то, что ты Ça découle la нуждаешься, présence de оно Dieu. находится в присутствии Божьем. Mais si tu ne le maximises pas, Но если ты не будешь tu ne максимизировать, sauras jamais ты bénéficier. никогда не de можешь la présence получить, de Dieu. ты не можешь получить благо от Божьего присутствия. Alléluia. Аллилуйя. Il dit souvent, vous savez, quand tu vas dans la présence de Dieu, Знаешь, когда ты приходишь в присутствие Божье, c'est comme quelqu'un qui rentre sur Internet. это как человек, который входит в интернет. Quand tu rentres sur Internet, Когда ты входишь в интернет, tu peux télécharger tout ce que tu as besoin. ты можешь качать все то, что тебе нужно. La présence de Dieu, c'est comme l'Internet. Божье присутствие это как Tu интернет. peux télécharger tout ce que tu as Ты besoin. можешь все качать, все то, что тебе нужно. Si tu vas sur Internet, tu tapes www, Если ты пойдешь в интернет, ты нажмешь www, google.com.ca, google.ca.ru, et quand tu rentres dans Google, и когда ты входишь в tu Google, tapes tout ce que tu veux. ты можешь написать все, что Tu ты vas хочешь. obtenir ce que tu veux. Ты получишь все то, что тебе Tout ce надо. que tu veux. Все то, что ты хочешь. Si tu tapes Если ты наберешь argent, деньги, tout ce qui parle de l'argent va sortir. все то, что говорит о деньги, выйдут. Si tu tapes santé, Если ты говоришь, напиши Tout ce qui parle здоровье, о santé va все то, что sortir. говорит о здоровье, выйдут. si tu tapes prospérité, Если ты говоришь про tout ce qui parle спивание, de prospérité va все то, что sortir. говорит о просыпании, La они présence de выйдут. Dieu, c'est comme Internet. Присутствие Божье, это как Tout ce que tu интернет. as besoin Все то, что тебе нужно, dépend de toi. зависит Rien от n'est тебя. impossible à Нет Dieu. ничего невозможного Ce Бога. que tu désires Все est dans то, что la ты présence de хочешь, Dieu. находится в Божьем Pour присутствии. dire que tout ce qu'il te faut Это означает, что тебе pour нужно, achever la course, чтобы достигать c'est цели. la présence de Тебе Dieu. нужно Божье присутствие. Alléluia. Аллилуйя. Donc si tu sors vide, c'est ta faute. Вот поэтому это от тебя зависит. Alléluia. Аллилуйя. Donc pendant que tu es sur Internet, Пока ты находишься в интернет, tu peux maximiser de télécharger tout ce que tu ты veux. можешь по максимуму качать все то, что не нужно. Les bonnes et les mauvaises choses se trouvent sur Плохие и Internet. хорошие вещи находятся в интернет. Il y a ceux qui vont regarder la pornographie. Есть те, которые идут смотреть порнографию, Il y a ceux qui vont regarder des mauvaises choses. есть те, которые идут смотреть плохие Il y a вещи. ceux qui vont aller chercher les bonnes choses qu'ils ont Есть и те, besoin. которые идут качать хорошие вещи, которые им нужно. Comment fructifier mon argent? Как я могу умножать мои деньги? Comment être riche? Как быть богатым? Comment faire des affaires? Как делать бизнес? Il y a plein de choses qui sont écrites. qui Есть peuvent m'aider. много вещей, которые написаны, которые могут прийти, если тебе надо. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Я с matin? кем-то разговариваю сегодня утром. La présence de Dieu peut changer ta vie. Присутствие Божье может изменить твою жизнь. Mais comment tu maximises ton temps à la Но présence de как Dieu? ты максимизируешь твою жизнь в присутствии Божьем? Quand tu viens à l'église, Когда ты приходишь в церковь, comment tu peux maximiser de recevoir le nécessaire de Dieu? как ты можешь максимально чтобы получить от Бога все? Dieu a tellement beaucoup de choses à nous donner. Господь имеет столько много нам давать, La seule limite qu'on a, то предел, который мы имеем, c'est nous-mêmes. это мы сам. Le temps que tu donnes à Dieu Время, которое тебе дает Бога, et ce que tu recherches. и то, что ты ищешь. Quand tu vas sur Internet, Когда ты идешь в интернет, le temps que tu consacres время, которое ты проводишь туда, et ce que tu recherches и то, что ты ищешь, va déterminer ce que tu vas avoir. это показывает, что ты получишь. Mon frère Charman, il est
consultant en immigration. Mój brat, on konsultant pa imigracja. Les lois changent constamment. Zakon postane menyają. Mais pour être habile à faire son travail, No żeby być na wysokości, dire se его работа. constamment il va aller sur Internet Postane найти в интернет, pour aller faire des recherches чтобы искать, sur les lois d'immigration. чтобы смотреть, какие законы Canada, изменились в Канаде, Dans d'autres в pays, других странах. comment aider des gens d'autres pays de venir ici, Как помогать другим людям из других quelles sont стран, les чтобы lois приехать qui здесь, sont là-bas, les lois qui какие sont законы ici, там, какие законы здесь. comment il peut travailler pour aider ces gens, Как он может работать, чтобы qu'il помогать leur этим donne les людям. informations qu'il Чтобы faut. он давал им то, что информация, Mais которая pour нужна. faciliter sa tâche, Но чтобы его помогать в работе, sur Internet. он идет в il интернет, travaille. он работает. Pour envoyer les messages à ses clients, Чтобы отправить va utiliser сообщение, l'Internet. он использует интернет. pour dire quand tu vas dans la présence de Dieu, Это значит, что когда ты идешь в присутствие tu peux Божье, faire beaucoup de choses. ты можешь много вещей делать. Alléluia. Аллилуйя. Nous sommes dans une course. Мы находимся в какой-то бег. Comment vas-tu achever la course? Но C'est ça qui est plus как important. ты достиг это пробег? Это самое важное. Nous courons tous. Мы бегаем всем. Mais comment tu vas achever ta Но course? как ты достиг до конца? Ça, où est le problème? Это вот там Comment проблема. tu as maximisé ton temps dans la course? И как ты максимизируешь твое время в этот пробег? Qu'est-ce que tu as fait durant ta course? Что ты сделал в эти, когда ты бегал? Je ne peux pas aller faire la course Я не могу идти, чтобы начать бегать. en mettant un chapeau, Если я беру какую-то шапку, Sur ma ставить tête. в моей голове, en portant des talons, и я одеваю талон, en mettant un manteau. и я одеваю какое-то Et puis, en пальто, train de courir. и начинаю бегать. Comment je veux courir? Как я буду бегать? Je ne saurais pas aller loin. Я не могу Parce que пойти, я ça не va пойти se далеко. courir. Потому что если Mon chapeau va падает, tomber. шапка Je dois упадет, revenir prendre le chapeau. я возьму le по remettre шапку sur moi. и опять ставлю Et на puis меня, quand je vais partir, и начинаю les бегать. talons dérangent. И мне будет Je dois мешать enlever le талон, talon. я должен убрать Je dois обувь. encore les refaire. И я должен опять их Et ставить. nombreux font la course, И много бегают. encombrés, И у них много вещей, которые их мешают. encombrés У них много вещей, par которые des mauvais мешают. conseillers, Потому что Par плохие de mauvaises советники, relations. потому что плохие mauvaise информации, fréquentation. потому что плохие люди, Le которые temps они que tu devais посещают. avancer, Время, которое ты tu должен es en идти, train de stagner la ты même начинаешь place. восстанавливать только на то же n'avances место. pas. Ты не идешь Le дальше. temps que tu devais prier, Время, которое тебе надо tu было le passes молиться, sur Facebook toute ты la его vie. проводишь через Facebook с Le друзьями. temps que tu devais prier, Время, которое тебе tu надо le было passes au молиться, téléphone avec les gens Tu pour parler de choses qui ne glorifient pas ты Dieu. его проводишь в телефон с людьми, которые не говорят об Иисусе Христе. Le temps que tu devais chercher la face de Dieu, Время, которое ты должен искать лицо Божие, tu parles mal de ты l'église, говоришь плохо о tu parles церкви, mal du pasteur, ты плохо говоришь о пасторе, tu parles mal de maman pasteur, ты плохо говоришь о маме mais tu vois пасторе. celle-là, И elle est она toujours comme si, она всегда elle такая, ne pas les gens, и ты говоришь о elle ne людях, salue même pas les gens, они даже не здороваются с elle людьми, est trop fière. она всегда Ça, такая c'est высокомерная. Это Voilà высокомерно. comment ils sont. Вот они, какие Voilà, они ils есть. sont là, Они вот vous здесь, n'avez rien fait. они ничего не делают. Mais vous savez pas, ces gens-là passent leur temps à prier pour vous. Вы не знаете, что эти люди проводят их время, чтобы молиться за вас. Ils passent le temps comment vous assistez dans la présence de Dieu. Они проводят время, как вам помогать в присутствии Божьем. Ils ont des problèmes. У них проблемы свои Ils есть. oublient leurs problèmes. Они забывают свои проблемы. Pour vous assister. Чтобы вас vous помогать, conseiller. чтобы вас Vous советовать, orienter. чтобы вас направить. Mais eux-mêmes, ils souffrent. И они сами, может быть, страдают. Mais ils mettent leurs besoins de côté Но pour они voir d'abord vos оставляют besoins. их нужды, чтобы сначала увидеть ваши нужды. Alléluia. Аллилуйя. Nous allons lire dans le livre de 2 Timothée chapitre 4, le verset 6 à 7. 2 Тимофеян, 4 глава. L'apôtre Paul est en train de parler à Timothée. Апостол Павел говорит Тимофею. Si quelqu'un peut lire. 2 Тимофея 4, 6, 7. 2 Timothée 4, verset 6 à 7. L'apôtre Paul est en train de dire, Апостол Павел car говорит, pour moi je sers déjà de libation et le moment de mon départ est proche. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. ибо я уже становлюся жертвою. Подвиг добрым я подвязался, чечен совершил, веру сохранил. Amen. Аминь. Il dit, car je sers, pour moi je sers déjà de libation. Он говорит, для меня я уже служу. Et le moment de mon départ est arrivé. И мое время идти уже пришло. L'apôtre Paul ne considérait plus sa vie Апостол Павел уже не считается своей à жизнью cause de l'œuvre de Dieu. из-за Божьего Sa служения. vie était déjà sacrifiée. Время, его жизнь он уже отдал для Господа. Sa vie était déjà donnée. Он уже отдал свою жизнь. Je sers déjà de libation. Он говорит, что я уже Mon готов, чтобы temps est идти. proche de partir. Время мое уже близко, чтобы Mais идти. une chose, il dit à Timothée, Но одну вещь он говорит Тимофею. une chose dans le verset 7, il dit à Timothée, j'ai combattu le bon combat, Он сказал, подвигом добрым я
J'ai achevé la course ticheni savershil et j'ai gardé la foi. et veru sakrani. Mais il dit, j'ai combattu le bon combat. Angaresho ya saverja. La vie chrétienne, il ne s'agit pas seulement de venir prier à l'église. Christians que juste eteni tuka priti vutser comme malitsa. Mais la vie chrétienne, c'est une vie de combat. Eta vraiment eta juste katona la sarajata. C'est pas parce que tu es né de nouveau, tu es à l'église, tu sers Dieu, Eteni patamusha ti adal bog isusa Christian shoti rajon se vuishe. que tu ne peux pas être malade, Shotini moje bit ballo. que tu ne peux pas perdre ton emploi, E kantini moje patira so que tu peux raboto. avoir le problème dans ton foyer, Shotini moje mit problem tu vai ou do. que les enfants n'auront jamais de E problème. je dieti ni budeti mit problem. Tu auras tous ce genre de O problèmes. tiblef si da budeti ce problem. Mais le plus important, bien Yo aimé, same ważne c'est de combattre le bon combat. eta to podwikator нужно. De combattre le bon combat. Ti должен podwik saвершить. Enfant de Dieu, Дети Божьи. ne te laisse pas Ти не должен оставить, influencer par l'ennemi. чтобы врага на тебя влиял. Ne te laisse pas influencer par le mensonge du diable. Не позволь, чтобы то, что обвинение дьявола, что могли тебя обмануть. Qui va te faire croire Который позволит тебе que parce que tu es enfant de Dieu, думать, что когда дети Божьи, tu es exempt de problèmes. что у тебя проблемы не будет. Non, le Seigneur lui-même a dit, Господь сам vous сказал, aurez des tribulations, у вас будет проблем, vous aurez des combats, у вас будет vous serez сражение. persécutés. Люди будут за вас Toutes ces идти. choses vont Все arriver. это вещи придут. Mais l'apôtre Paul dit, Но апостол Павел j'ai говорит, combattu le bon я combat, подвиг j'ai gardé совершил, la foi. и я сохранил веру. Le plus important, bien aimé, Самое важное, братья и ce n'est сестры, pas le combat que tu es en train de это не vivre, совершать не то, что ты сейчас бороться. ce n'est pas les épreuves que tu es en train de traverser Это en ce трудности, moment, которые ты проходишь сейчас. mais le plus important, est-ce que tu gardes la foi? Самое важное, сохранять ли ты веру. Est-ce que tu gardes la foi? Сохранять ли ты веру. Nombreux ont fait naufrage de leur foi И много потерпи крушений за их веру. à cause des combats. За то, что было борьбы. J'ai vu des hommes de Dieu Я видел много Божьих qui людей, ont abandonné leur appel которые ministériel оставили их призвание à cause des problèmes. за проблемы. Trop de pression, Много прессии на них. trop des épreuves. Всегда много Ils ont сражений. démissionné de leur Они ministère. оставили их служение. Mais mon Jésus n'a jamais démissionné Но malgré мой les Иисус problèmes. никогда не оставили. Mon Dieu n'a jamais démissionné malgré les Мой problèmes. Бог никогда не оставили, потому что есть Et проблемы. je n'abandonnerai И jamais. я никогда не сдам. Et l'apôtre Paul pouvait dire Апостол Павел мог сказать, dans le livre de Romains книга que ni la mort, Римлян, ни смерть, ni la vie, ни жизнь, ni les anges, ни ni les démons, ни ni ангелы, ни les демон, hommes, ни люди, ni la vie, ni rien жизнь, ne peut me séparer никто не может de l'amour. меня J'ai отвергать poussé Dieu. а любовь, которую имеет за J'aime Бога. tellement Dieu, Я настолько je люблю le Бога. servirai jusqu'à Я ma mort. всегда буду его служить до C'est конца pas жизни. que les épreuves Это не за que je трудность, vais abandonner. которую я оставлю. C'est pas parce que j'ai pas d'emploi, Это не потому, что мне que je работы vais être нету, découragé. что я буду C'est pas parce que разочарован. je manque de l'argent, Это не потому, что мне que je денег vais être нету, découragé. чтобы я буду C'est pas parce разочарован. que les gens me détestent Это не потому, что que люди je vais меня abandonner ненавидят, l'église. что я оставлю C'est pas церковь. parce que personne ne s'occupe de moi Это не потому, что никто не que je заботится vais обо abandonner мне, sa vie de что Dieu. я оставлю Rien ne служить peut me Бога. séparer Никто de ничего не l'amour que j'ai pour может Dieu. разрушать любовь Божию. Il dit, je combats le bon И он combat. говорит, что подвиг J'ai совершаю. combattu le bon combat. И я совершаю J'ai правильно gardé la подвиг. foi. И я сохранил веру. Alléluia. Аллилуйя. Il dit, j'ai achevé la course. И он говорит, я дошел до конца. Le problème, bien aimé, c'est d'achever la course. Самое главное, это достигать цель. La fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Конец вещи лучше, чем начало этого вещи. L'église existe, ça fait 4 ans. Церковь уже 4 года существует. Mais 4 ans n'est rien devant Dieu. 4 года перед Богом это ничего. Ce qui nous attend encore beaucoup plus grand. То, что нас ожидает больше, намного Le больше. problème, c'est pas d'avoir passé 4 ans, Проблема это не то, что мы прошли 4 mais года. c'est d'achever la course. Это достигать цель. C'est de finir, aller jusqu'au bout. Это конец, иди до конца. Nombreux viennent commencer l'œuvre, Много людей приходят, начинают mais служение. avec le temps, ils se И retirent. со временем они уходят. Ce sont les perdants qui se retirent. Это люди, которые потеряны. J'ai которые tout dit оставляют. que les lâches lâchent. Я говорю, что те, которые проигрывают, всегда оставляют. Дух Les Святой. lâches lâchent. Те, которые проигрывают, всегда Les оставляют. lâches lâchent. Те, проигрывают, Mais оставляют. les vrais coureurs, Но те люди, которые ils бегают, combattent le bon они combat, продолжают, ils gardent la foi, они сохраняют ils веру. vont jusqu'au bout. Они идут до Parce конца. qu'ils savent pourquoi ils sont là. Потому что они знают, почему они Je ne здесь. suis pas là à cause d'une Я personne, не здесь из-за mais какого-то je suis là человека. parce que j'aime Dieu. Я здесь, потому Je что le люблю. Я servirai и буду parce служить, que je sais потому что его quelque служу. chose m'attend de la part du Seigneur. Я что-то ожидаю Dans от le verset Господа. 8, l'apôtre Paul dit, Апостол 8 глава. dit que Теперь, dit désormais, скажи теперь. une couronne Будь мне вечный m'est венец. réservée. Венец для Une меня couronne есть. Меня m'est венец réservée. есть венец для меня. Oh, tu peux traduire un moment О, ce que ты je можешь te сказать, мама, то, что я Amen. говорю. Une Аминь. couronne m'est réservée. Венец есть для меня. Désormais, Сейчас.
Une couronne vignesse m'est réservée. ani yes для меня. La couronne est réservée Vignesse для тех, à celui qui a combattu le bon те, combat, которые совершили добрый подвиг. à celui qui a achevé la course. Человек, который шел до конца. C'est à lui qu'on donnera la Это couronne. ему дадут венец. Tu n'auras pas de couronne, bien-aimé, Ты не будешь иметь венец, si tu n'as pas achevé ta course. если ты не достиг цель. Je dis à quelqu'un ce matin, Я кому-то сегодня утром quelles que говорю, soient les épreuves, не смотри на трудность, quels que soient les problèmes, не смотри на проблем. n'abandonne pas. Ты не оставляй. Va jusqu'au bout. Иди до конца. Va jusqu'au bout. Иди до конца. Parce qu'il y a une couronne qui t'est Потому что réservée. венец есть венец для тебя. Personne ne peut t'arracher ta couronne. Никто не может забрать твой венец. Dans ma marche ministérielle, В моем служении beaucoup de gens sont venus dans mon chemin, многие люди приходили в мою nombreusement дорогу. abandonnés, Многие люди меня оставили. nombreusement humiliés, Многие люди меня унижали. nombreusement poignardés, Многие мне плохо мне говорили. nombreusement trahis. Много мне сдали. Je ne regarde pas à ceux qui m'ont Я не trahi. смотрю на те люди. Je ne regarde pas à ceux qui m'ont Я abandonné. не смотрю на те, которые меня Je ne оставили. regarde pas à ceux qui m'ont Я не négligé. говорю те, которые меня Mais не mes yeux sont позаботили. fixés vers le Но я Seigneur. смотрю на Господь. Oh, le psalmiste pourrait dire, Я смотрю псалом Je lève mes yeux vers le Я montagne. поднимаю мои глаза на D'où me тебя. viendra le secours? Откуда мне le придет secours me помощь? vient de l'Éternel, Помощь приходит от qui a Господа, fait les cieux et la terre. который совершал небеса и Je lève земля. mes yeux vers le Я montagne, поднимаю мои глаза в d'où me небеса. viendra le secours? Откуда приходит мне Parce помощь? que je suis dans une course. Потому что я нахожу Si je regarde пробег. aux gens qui m'abandonnent, Если я смотрю на людей, которые меня je vais perdre оставили, le focus. я потеряю свой фокус. Si je regarde aux gens qui me Если trahissent, смотрю на людей, je которые vais против perdre меня le говорят, focus. я буду et терять si свой je фокус. lève mes yeux vers le Вот поэтому montagne, я поднимаю свои d'où глаза me vient le вверх. secours? Откуда приходит Le мой secours помощь? me vient de l'Éternel, Помощь приходит qui a от fait les Господа, cieux et la terre. который создал Je fixe mon небо regard и vers землю. lui. Я смотрю на Car je него. sais une chose, Потому что я знаю une одно, couronne m'est что réservée. для меня есть Une венец. couronne de gloire. Для меня есть La венец couronne sera славы. donnée Будет à ceux венец qui vont achever la те люди, course. которые идут до конца. Alléluia. Аллилуйя. Dieu ne n'abandonne pas. Не оставляйте, братья и N'abandonne сестры. pas. Не Malgré les сдаваться. épreuves. Несмотря на Malgré трудности. les combats. Несмотря на Les gens peuvent служение. partir. Люди могут Mais идти. toi, continue le Но ты chemin. продолжаешь Les gens работу. peuvent abandonner. Люди могут Toi, оставить. continue le Но ты chemin. продолжаешь. Tu sais que tu sais. Ты знаешь, кого Tu ты n'es pas là служишь. parce que Ты не здесь, un потому tel что vient. то Mais tu viens есть. parce que tu sais que Jésus est là. Ты приходишь, потому что ты Tu знаешь, что viens Иисус parce que tu здесь. sais Ты знаешь, потому que tu es что dans une course, потому что ты tu dois находишься, achever ta course. ты должен идти до конца. Tu sais que tu es en train de Ты servir знаешь, кому bien-aimé. ты служишь. Le temps peut être sombre. Время может быть темно Dans ton chemin, в твоей дороге. tu peux avoir des Ты difficultés. можешь иметь трудность. Le temps peut être sombre. Время может быть Le temps темно. peut être sombre. Время может быть Dans темно. ton chemin, В твоей tu auras les служении. obstacles, Ты будешь иметь tu auras les трудность. épreuves, Ты будешь иметь tu peux être сражение. malade, Ты можешь tu болеть. peux manquer beaucoup de Ты choses. можешь много Mais sache une иметь. chose, Но скажи одно. en dépit de tout, Несмотря на это все, garde la foi. ты должен сохранить Garde la веру. foi. Сохрани веру. Garde la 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 foi. Сохрани веру. L'apôtre Paul dit, Апостол Павел dans le говорит, livre de Romains 10, Роме verset 10, 17 dit que la стих. foi vient de ce que l'on entend. Он говорит, что вера приходит от того, что мы Et слышим. ce que l'on entend vient de Christ. То, что мы слышим, приходит от Христа. Écoute ce que Christ a dit. Это значит, что слышать то, что Христос Non говорит. pas ce que les hommes disent Не de то, что toi. люди говорят о тебе. Non pas ce que les hommes pensent de Не то, toi. что люди думают о тебе. Les gens vont rêver Люди всегда des будут bonnes et des мечтать mauvaises choses sur toi. хорошие и плохие Mais вещи le о plus тебя. important, Но самое важное, c'est pas ce que les gens это rêvent, не то, что люди mais ce говорят. que Dieu dit de toi. Это то, что Господь Ce говорит que о Dieu est en тебе. train de penser de То, toi. что Господь думает о Dans le тебе. livre de Jérémie 29, Книга 11, Иеремия 11, le Seigneur est en train de dire, Господь говорит, je connais les projets я знаю, что проект, que je pense pour vous. который я думаю для C'est le вас, projet de paix это bonheur победа et non de malheur. и не Pour трудности. moi, le plus important, Для меня самое c'est важное, pas ce que tu penses de moi à это не то, l'instant, что ты думаешь обо мне mais ce сейчас. que mon Créateur То, pense что de мой moi. Создатель думает Ce обо que mon мне. Créateur pense de То, что moi. мой Создатель est думает plus обо мне. important Это то, что que самое ce que ma важное. femme Это то, что pense, моя жена ou que mes думает. enfants Или pensent, мои ou дети que les думают. gens pensent de Или moi. люди думают обо Dieu a мне. une pensée de paix pour moi. Господь имеет слово мир для Et c'est меня. ça qui est le plus important Это то, что pour ma важно vie. для меня. Le projet de paix, Это проект, который Бог имеет для le меня. bonheur. Мир. C'est ce que le Seigneur a pour moi. Это то намерение, которое Бог имеет для Je меня. peux être malade, Я могу быть je больной. peux souffrir, Я могу иметь je ne трудность. m'inquiète pas, Я не je беспокоюсь. n'abandonne pas la Я course никогда не сдастся. parce que je vois comment le bon Потому что combat. я должен подвергать Alléluia. добрый подвиг. Job a pu dire, И Йоб сказал, même si ma peau se détruisait, но если все Je ne разрушено, m'inquiéterai pas. я ни о чем не буду quand je sais ожидать. une chose, Когда я que знаю, mon что Rédempteur мой Бог, se lèvera en Он dernier, последний il combattra станет, pour moi, Он будет il за me donnera меня, la victoire. Он мне даст C'est победу. pas ma souffrance Это мои qui трудности, peut m'empêcher de servir которые Dieu. позволят мне, не даст мне служить C'est pas Богу. ma souffrance Это не мои qui va трудности, m'empêcher d'aimer Dieu. которые будут мешать Mais мне je любить dois Бога. combattre Я должен le bon combat совершать et achever la добрый course. подвиг и Parce que закончить. je sais qu'une
couronne m'est Потому что я réservée. знал, что Je есть sais один qu'une побед. couronne m'est Я réservée. знал, что для меня есть N'abandonne венец. pas, bien-aimé. Не сдаваться. Quand un soldat est en plein И когда combat, солдат начинает en сражаться, plaqué. он находится в même si войне, on l'a tiré le pied, даже его здесь il va сражаться, continuer à tirer son он pied. будет продолжать avec son сражаться arme, с его оружием, continuer à чтобы mitrailler. продолжать убивать людей. Он начал продолжать людей Parce убивать. que aussi longtemps qu'il n'est pas mort, Потому что пока sait он que еще le не combat умер, n'est pas encore fini. он знает, что он еще Je не te dis ce закончит matin, сражаться. Я aussi говорю тебе longtemps que tu es en утром, vie, если ты еще aussi longtemps que tu живешь, n'es pas mort, если еще ты еще не умер, n'abandonne pas le не combat. сдаваться, N'abandonne pas не la course. сдаваться. Combat le bon combat. Продолжай добрый Avance. подвиг. Иди дальше. Avance. Иди дальше. Peut-être tu as mal à la tête. Может, голова Peut-être болит, tu as mal au ventre. может, живот Tu болит, as mal au dos. может, Ce n'est pas la fin. это не конец. Ce n'est pas la fin. Это не конец. Le combat continue. Продолжай Combat заражать. le bon combat. Продолжай Garde добрый la foi. подвиг. Сохрани веру. Parce que Dieu est avec toi. Потому что Бог с тобой. Ce sont les lâches qui lâchent. Это те, которые сдаются, Tu dois которые savoir сильно. pourquoi tu es Ты là, знаешь, bien-aimé. почему ты здесь? Dieu a un plan merveilleux pour toi. Господь имеет настоящий план для тебя. Dieu, il veut te voir aller de l'avant. Господь хочет видеть тебя идти дальше. abandonnent le combat. Много людей оставили. Nombreux sont fatigués. Многие устали. Nombreux n'ont plus les mêmes ailes. Многие не имеют уже дерзновения, как были раньше. Nombreux, quand ils sont venus au Seigneur, Много людей, когда пришли к Богу, ils étaient tous zélés. у них было дерзновение. Pasteur, Пастор, qu'est-ce que je peux faire? что я могу On a делать? fait ça pour l'église. Я это On сделал a для fait церкви. ceci pour Мы это l'église. сделаем в Moi, церковь. Dieu m'a mis à И cœur ça. Господь мне Ils сказал étaient это tous zélés à сделать. faire des Они choses. все дерзновение. 3-6 mois plus tard, 6 un месяцев an потом, après, через год, ils n'ont plus le même zèle. у них уже дерзновения нету. Comment ça va, frère? Oh, ça Он va. говорит, брат, как дела? Хорошо. Ma soeur, sois bénie, ouais. Сестра моя будет благословена. Да. Comment ça va? Ah, Как? Да, bien, Много хорошо. проблем. Много проблем. je comprends plus si Dieu me voit même. Ну, я думаю, что Бог меня видит Je sais или pas что. si Dieu m'écoute Я не même. знаю, если Бог слышит Je меня. prie, Я молюсь, je jeûne. я je ne просил, vois rien. но я ничего не вижу. J'ai juste envie d'abandonner. Я просто хочу это все оставить. Je crois que j'ai même envie de repartir dans le monde. Я думаю, что я хочу возвращаться в мир. Sinon, ils vont comparer avec la vie du monde. А то они начинают уже с жизнью, которая в мире сравнится. Quand j'étais dans le monde, Когда я был в мире, j'étais bien. у меня все было хорошо. Tout allait bien. Все было Dieu нормально. me bénissait. Господь благословил Il me меня. donnait tout ce que je Он voulais. мне давал все то, что мне Je нужно peux avoir было. n'importe quel homme que je voulais. Я мог иметь любой мужчина, который мне Ou je нужно. peux avoir n'importe quelle femme que je Или voulais. я мог быть иметь любую женщину, quand je suis которую dans le хотел. Seigneur, Во сколько я в ça Господе, devient compliqué. это стало Je ne vois трудно. plus ma vie claire. Я уже не вижу comprends ясно plus моей rien. жизни. Я ничего не Je понимаю. croyais que Dieu allait me bénir. Я думаю, что Господь будет хотел благословить меня. Je croyais que j'allais être plus sage comme Michael Jackson. Я думал, что я должен быть как Майкл Джексон. Mais ma vie Но моя жизнь n'a plus un sens. не имеет смысла. Mais pourquoi tu es découragé? Почему ты разочарован? Parce que tu as perdu le focus. Потому что ты потерял фокус. Si tu sais qu'il y a une couronne qui t'attend, Если ты знал, что есть венец, Tu vas который combattre тебя le bon ожидает, combat. ты будешь подвиг ne добрый t'arrêteras сражаться. jamais en Ты chemin. никогда не остановишься в tu vas дороге. combattre jusqu'à ce que tu vas remporter Ты cette будешь couronne. идти дальше, чтобы достигать конец. Et la couronne n'est donnée qu'à ceux qui ont achevé la И course. венец дают только те люди, которые достигли. Dans le livre de Genèse 2, le verset 1 à 2, on va lire ensemble. Genèse 2, Бытие 2, Genèse chapitre 2, книга Бытие 2, le verset 1 à 2. 1-2 стих. Ici, ça parle de Dieu lui-même. И здесь говорит о Бог сам. Il dit, ainsi furent achevés les cieux et la terre, et toute leur armée. Dieu acheva au 7e jour son œuvre qu'il avait faite, et il se reposa au 7e jour de toute son œuvre qu'il avait faite. И говорит, как Господь совершил все его создание, когда он закончил, и на седьмой день он отдохнул. Mais Dieu a travaillé pendant 6 jours. Господь работал в течение 6 La Bible дней. déclare que le 7e jour, Библия провозглашает седьмой день. Dieu achevait ce qu'il avait commencé. Господь закончил все то, что он начал. Dieu, c'est un Dieu d'achèvement. Господь это Бог, который достигает то, Il что он avait начинает. commencé, Он начал, il a poursuivi son он travail. пошел, он Le работает дальше. 7e jour, il a fini И седьмой день он закончил, et il a pris le repos. и он взял отдых. Mais tu ne peux pas avoir le repos au sein que tu n'as pas achevé ce pourquoi Dieu t'a И envoyé dans ты le не monde. можешь иметь отдых, если ты не достиг то, что Господь имеет для тебя. Si Dieu t'a donné un mandat de le servir, Если тебе дал тебе мандат его служить, si tu ne fais pas l'œuvre pour laquelle Dieu t'a appelé, если ты не делаешь то, что для чего Господь призвал тебе, tu n'auras jamais le repos. у тебя никогда не будет Le отдых. repos viendra seulement Отдых приходит quand tu seulement, vas finir ce pourquoi Dieu t'a appelé. когда ты закончишь то, что для чего Бог призвал Tu vas тебя. être
tourmenté. Ti всегда будет иметь Ta vie беспокойство. sera toujours embrouillée. Твоя жизнь всегда будет таким Parce que образом. tu ne fais pas ce pourquoi Dieu t'a appelé. Потому что ты не делаешь то, что Господь тебе призвал. Quand je suis arrivé au Canada, Когда я пришел в Канаду, я приехал в Канаду, j'étais pasteur dans mon pays. я был пастор в Mais в quand моей je suis стране. arrivé ici, Когда я приехал сюда, je ne voulais plus servir Dieu. я уже не хотел служить Je Богу. voulais faire autre chose. Я хотел другой вещи Je заниматься. voulais faire mes affaires. Я хотел заниматься Comme бизнесом, ça, quand je serai vieux, потому что когда я устарею, au moins 50 ans, в 50 лет, j'aurai déjà beaucoup у d'argent. меня будет много Je денег. peux faire le ministère. Я могу тогда служить Parce que Богу. j'ai souffert au Congo. Потому что в Конго я страдал. J'ai vu les pasteurs souffrir. Я видел пастора, которые Ils страдали. vont évangéliser. Они идут Mais le евангелизировать. talent de Joshua ici, c'est fini. Но обувь уже нехорошая. Le pantalon est usé. Уже Ils туфли уже souffrent. как, они Ils страдают. vont parler de Dieu partout. Они идут говорить о Mais Боге везде. eux-mêmes ont une vie malheureuse. Но когда смотрят их жизнь, Seigneur, это je ne veux pas te нехорошее. servir en étant malheureux. Я, Je Господь, я не хочу служить Тебе ne veux pas таким te образом. servir en étant pauvre. Я не хочу служить Тебе Je veux как te бедный. servir dans l'abondance. Я хочу служить Тебе Et в je ne veux plus богатство. servir Dieu И quand я je suis arrivé уже ici. больше не хочу Je служить m'étais Богу, когда я éloigné. хочу приехать. Я оставлю Mais Dieu служение. a tourmenté ma vie. Но Господь поменял мою Parce que жизнь. Dieu m'a récupéré encore А потом Бог мне pour забрал опять. revenir à son И service. прийти обратно на Его Et служение. Dieu a béni ma vie. И Господь благословил мою J'ai dit, жизнь. Seigneur, je veux te servir, Я сказал, Господь, буду mais служить je veux Тебе. te servir dans l'abondance, Я буду служить Тебе в que je ne обилии. manque de rien, Чтобы я ни в чем не que je sois нуждался. un exemple de ta parole, Чтобы я был пример Твой que je puisse церковь. prêcher ce que je vis. Чтобы я мог проповедовать то, Parce что я que dans Genèse переживаю. 12, Потому le что Seigneur dit à Abraham, Господь говорит, Авраам, je te bénirai, я благословю je тебя, rendrai ton nom grand, я благословю Твое имя, tu подними seras Твое une имя. source de Ты bénédiction будешь источником pour plusieurs familles благословения sur la terre. для много людей на Et Seigneur, земле. comme tu as dit à Abraham, Это как ты сказал, tu dois me Авраам, bénir, ты будешь мне pour que je sois une благословить, source de bénédiction pour потому les что я был autres, источником благословения для afin que других, je sois un modèle de чтобы ta я был parole. модель для Твоего слова. Alléluia. Аллилуйя. Je ne peux pas prêcher ce que je ne vis pas. Я не могу проповедовать то, что я не живу. Ainsi, j'ai fait un contrat avec Тогда Dieu. мы сделали контракт с Богом. J'ai fait une alliance avec Мы Dieu. сделали завет с Богом. Et je marche sur cette alliance И avec я Dieu. хожу согласно это завет с Et Богом. Dieu me permet de faire la mission qu'il m'a donnée И de faire. Господь позволяет мне совершить миссию, которую Et Он que мне дал sera на земле. père d'une multitude. Он сказал, ты будешь отец много. Aujourd'hui, j'ai un fils. Сегодня у меня есть сын, Aujourd'hui, j'ai un grand-fils. у меня есть еще сын J'ai une здесь, fille. я дочка, J'ai une fille. у меня дочка здесь. tout le monde. И все J'ai эти. Bobby, j'ai vous. Бобби, я имею вас Ainsi, все. partout où j'y vais, Везде, где я иду, j'ai des enfants pas qui у sont меня en есть дети Inde, в Пакистане, в Индии, Haïti. в Гаити, en Afrique. в Африке. Dieu peut le faire pour toi. Господь может это сделать для тебя. Dieu t'a appelé pour les grandes choses. Господь призвал тебя для больших дел. Ne te limite pas de là où tu es. Ты не должен просто остановиться, где ты находишься. Ah, mais qui je suis moi? А кто я здесь? Qui me connaît? Кто меня знает? Je suis né dans un petit pays d'Afrique, Я родился в самой маленькой стране в Африку, dans un quartier pauvre, в такой квартал бедный, de Kinsundi. называется Кинчунди. Je suis né dans une famille pauvre. Я родился в бедной семье. J'ai perdu mon père, j'avais 6 ans. Я потерял своего папу, мне было 6 Mon лет. avenir était bafoué. Вообще, жизнь, конечно, ничего не было. Personne ne pouvait croire qu'un jour je réussirais dans ma vie. Никто не мог подумать, что однажды у меня получится в жизни. Ma mère n'a pas étudié. Моя мама не училась, Mais aujourd'hui, но сегодня je suis ce que je suis я есть, кто я есть, à cause de lui. из-за него. Aujourd'hui, je suis ce que je suis à cause de Сегодня lui. есть, кто я есть, из-за него. Je voyage à travers le monde Я путешествую по всему миру en train de transmettre la parole de и Dieu. продолжать евангелизировать и говорить Слово En Божье. train de dire aux gens de faire confiance à ce И Dieu сказать, люди иметь доверие к qui Богу, peut changer leur vie. что Он может менять их Comme il a жизнь, changé ma vie. как Он изменил мою жизнь. Aujourd'hui, Сегодня je vais dans beaucoup de nations я еду в много наций, que je ne connaissais pas. которые я не знал, Mais je suis reçu comme un roi, но меня принимают как Comme un царь, prince. как принц, comme un serviteur de Dieu. как служитель Et de Божий. moi-même, Но я сам, quand je regarde mon passé, когда я смотрю откуда, les gens qui m'ont vu grandir люди, которые видят, как я ne рос, voyaient pas d'avenir en они moi. видят во мне никакого Mais celui будущего. qui m'a créé, Но кто, который меня Il voyait создал, un bel avenir он en moi. видел лучшее будущее Il для voyait un меня. bel avenir en Он moi. смотрел лучшее C'est будущее Dieu для qui peut меня. faire des grandes Это choses. Бог может делать большие là où вещи. tu te limites, Где ты c'est là останавливаешь, où Dieu commence à faire des это grandes где choses. Господь начинает делать большие Аллилуйя. дела. Аллилуйя. Bien, mais peut-être tu vois que ta vie n'a pas un sens Может, ты aujourd'hui. видишь, нет какой смысл в твоей жизни. Mais tu dis combat le bon combat. Господь говорит, что добрый подвиг подвигай. Garde la foi. Ты сохрани веру. Ton Dieu va changer ton histoire. Господь изменит твою Ton Dieu историю. va changer ton histoire. Господь изменит твою Il te историю. donnera même au-delà de ce que tu Он demandes. даст тебе даже больше того, что ты просишь у Него. Il te donnera même au-delà de ce que tu penses. Он даст даже больше того, что ты думаешь. Le plus grand problème, Самый большой проблем c'est notre foi. – это наша вера. L'apôtre Paul dit, j'ai combattu le bon combat. Апостол Павел говорит, что Mais не j'ai подвиг. gardé la foi. Я сохраню веру. Je garde la foi. Я сохраню веру. Vous savez, j'arrive en Haïti, Знаешь, что я прихожу и приезжаю в Гаити, on me reçoit par le salon diplomatique. и меня принимают дипломат. Je dis que moi, ici, Это в dans ce аэропорту. salon diplomatique, Потому что я, Господь, теперь в аэропорту меня принимают место, где обычно si дипломат c'est dans mon приезжает. pays, je peux croire. Если это в моей стране, я Mais мог c'est pas mon поверить. pays. Это не моя страна.
Tu arrives à l'aéroport, on te prend l'avion, on t'amène dans le salon diplomatique. Ты представляешь, ты приезжаешь в стране, тебе берут сразу в дипломатический зал. Je ne passe pas par la douane, toutes Я, ces choses. я не l'immigration, je прохожу connais pas ça. через иммиграцию, как все. Я прохожу как дипломат. On prend ton passeport, en fait, pour toi, mettre tes bagages dans la voiture, tu sors, les militaires à l'entrée, au va chef. Берет твой паспорт и все делает, тебя ты садится, и берет твои вещи, ставит в машину, и гаишник говорит тебе до свидания, и ты заходишь в машину. Tu arrives comme un pays comme le Pakistan, Ты приезжаешь в страну, как où Пакистан, on tue même les chrétiens. где даже убивают верующих. J'arrive là, Я приезжаю, les officiers sont là. генерал армии там, официально. Les membres de l'Assemblée nationale sont là. Люди, которые с парламента там. Le ministre est là. И иногда даже министры Ils приезжают. m'attendent. Они меня ждут. Quand j'arrive, Когда я приезжаю, les прилетаю, gens à l'aéroport disent, mais c'est qui ce type-là? люди в аэропорту говорят, что это за этот человек? On te voit un noir comme toi, Люди, это черный, как ты. dans un pays où Ben Laden a séjourné. В какую страну, где прожил Бен Ладен, Tu arrives dehors, il y a une fanfare qui est là, qui est en train de chanter avec les fleurs. Qui ты t'attendent. прилетаешь за аэропорту, там ждут тебя всякая делегация с музыкой, Plein d'honneur. много чести. Tu arrives, Ты on прилетаешь, te met des fleurs, они тебя ставят и цветы, des jolies fleurs, красивые on цветы, t'honore, они почитают on тебя, prend tes affaires, они берут твои et вещи, les gardes de corps, и есть у тебя ils sont телохранители, avec toi partout où tu vas. они с тобой везде, куда ты Je dis, едешь. mais Seigneur, qui suis-je? Я Господь, кто я? Et quand je vois mon passé, И когда я смотрю, где я был, je dis que le diable c'est un menteur. я говорю, что дьявол, он лжец. Le diable c'est un menteur. Дьявол, он лжец. Bien, mais Dieu a un plan merveilleux pour toi. Господь имеет хорошее намерение для тебя. Dans le livre de Luc 18, le verset 8, Лука 18, le Seigneur dit, quand le Fils de l'homme viendra, Господь, когда придет Сын Человеческий, trouvera-t-il la foi sur la terre? des hommes? найдет ли веру на землю? Trouvera-t-il la foi sur la terre? Найдет ли веру на землю? L'apôtre dit que j'ai combattu le bon combat, je garde la foi. Апостол Павел говорит, что подвиг добрый подвязался, и я сохранил веру. Garde la foi en ce que Dieu t'a dit. Сохрани веру в том, что Бог тебе сказал. Par sa maîtrise, tu es guéri. Через его раны ты исцелен. Il est le mari des veuves. И он заботится о вдова. Il est le père des orphelins. И он отец тех, кто не имеет Il родителей. est celui qui dit un mot et la chose И arrive. он тот, который говорит, что слово это совершается. Ce qui est impossible aux hommes est possible à То, Dieu. что невозможно люди, это возможно Богом. Garde la foi dans la parole de Dieu. Сохрани веру в Слово Божие. Dieu est juste et fidèle. Господь, Он верный. Il donne la récompense à ceux qui lui sont restés fidèles. Он воздает те, которые Ему остаются верными. Combat le bon combat. Добрый подвиг подвигай. Garde la foi. Сохрани веру. Va parler de Dieu à tes voisins. Иди говорить о Боге твои соседи. Partout où tu passes, parle de Jésus. Везде, где ты проходишь, говорить об Иисусе. Si tu le fais, Если ты будешь делать, dans 1, 2, 3 dimanches, on n'aura plus de chaises vides dans l'église. через 1-2 воскресенья не будет пусти стулья здесь в Parce церкви. que tu ne vis plus sous le mensonge du diable. Потому что ты уже не живешь по жесту дьявола. Tu n'as plus honte de ton Dieu. Ты уже не стесняешься твоему Богу. Tu n'as plus honte de ton église. Ты уже не стесняешься твоему церковь. Mais tu es fier de parler de Но ta foi. ты рад говорить о твоей Je вере. n'ai pas honte de parler ce que Dieu a fait pour moi. Я не стеснялся говорить то, что Бог сделал Que для j'étais меня. abandonné, désespéré. Что люди меня оставили, что не было надежды. Personne ne pouvait croire à mon avenir. Никто не мог верить о моем будущем. Mais aujourd'hui, je parle à travers le monde en train de parler de ce Dieu. Сегодня по всему миру я говорю о Боге. Si ce n'est pas ce Dieu qui pouvait le faire, Если не Бог, кто мог это сделать? Dieu peut faire des grandes choses dans ta vie. Господь может делать большие дела в твоей жизни. Je viens de dire à quelqu'un ce matin, Я сегодня прихожу утром, кому-то говорю. Dieu n'a pas de problème. Господь не имеет проблем. Dieu n'a pas un problème pour que tu te maries. Господь не имеет проблем, чтобы у тебя был муж. Dieu n'a pas un problème pour que tu aies de l'argent. Господь не имеет проблем, чтобы у тебя было деньги. Dieu n'a pas un problème pour que tu sois guéri. Господь не имеет проблем, чтобы ты был Le исцелена. plus grand problème que tu as, c'est ta foi. Большая проблема, которую ты имеешь, это твоя вера. Combat le bon combat. Добрый подвиг подвигай. Achève la course que tu as commencée. Иди до конца. То, что ты начал. Genèse 2 dit que Dieu fut achevé tout ce qu'il avait commencé. Бытие 2 говорит, что Господь совершил то, что Он начал. Achève ce que tu as commencé. Совершай то, что ты начал. Ne t'arrête pas là où tu es. Не останови, где ты Ne находишься. laisse pas les obstacles ou les circonstances de la vie t'arrêter, bien Не aimé. позволь, чтобы трудности этого жизни тебе остановили, где ты Ne laisse находишься. pas la maladie qui te ronge t'arrêter. Не позволь, чтобы болезнь тебе остановила. Ne laisse pas les célibats t'arrêter. Не позволь, что незамужество тебе остановило. Ne laisse pas le manque d'argent t'arrêter. Не оставить, что без денег финансово трудно тебе остановить. Ne laisse pas les gens de mauvaise foi t'arrêter. Не позвольте люди, которые не верят в Бог, тебе остановить.
становить. La vie, c'est une course. Жизнь – это пробег. Nous courons tous les jours. Мы бегаем каждый день. Si tu restes distrait par ce que les autres font, c'est ton problème. Если будешь смотреть только то, что другие Mais делают, moi, это твой chaque jour, проблем. je cours. И я каждый день бегаю. Même ma femme ne peut pas m'arrêter. Даже моя жена не может меня Parce que la остановить. récompense qui m'attend est Потому что то, что individuelle. меня ожидает, это Il n'y a индивидуально. pas une couronne pour deux personnes. Нет венец для два Chacun человека. a sa couronne. Каждый имеет свой венец. Je cours pour achever la course. Я бегаю, чтобы достигать Même цели. les enfants ne peuvent pas Даже m'arrêter. дети не могут меня остановить. L'église ne peut pas m'arrêter. Церковь не может остановить Personne ne меня. peut m'arrêter. Никто не может остановить donne mon меня. argent pour Dieu. Я отдаю мой Je день для donne mon деньги. temps pour Dieu. Я даю время Je для donne mon Бога. énergie pour Я Dieu. даю мою энергию Je для suis dans la Бога. course. Я нахожусь Je в dois faire le пробег. bien tous les jours. Я должен делать Je добрый dois faire каждый le bien день. tous les jours. Я каждый день должен Une делать chose que добрый. je n'ai pas besoin de l'approbation de То, quelqu'un, что мне не нужно, это не C'est de чтобы faire человек le сказал. Делайте добрый. c'est de faire le bien. Чтобы делать добрый, не Chaque нужно fois que tu fais le кто-то. bien, tu n'as pas besoin d'approbation. Каждый раз, когда ты добрый делаешь, тебе не Parce, нужно, чтобы parce кто-то que дал quand tu fais du разрешение. bien, tu fais le bien à Dieu en Потому même что temps. когда ты делаешь кому-то Fais le благодать, bien ты tous делаешь les jours. Бога. Делайте добрый Quand каждый tu день. sers Dieu, tu fais le bien. Когда ты служишь Бог, ты хорошо Quand tu делаешь. sens, tu fais le bien. Когда ты поешь, ты делаешь хорошо. Quand tu donnes les offrandes, la dîme à l'église, tu fais le bien. Когда ты идешь десятин и пожертвование, ты хорошо Continue à faire le делаешь. bien. Продолжать это Combat делать. le bon combat. Добрый подвиг Garde la подвигай. foi. Сохрани веру. Achève la course. Иди до конца. Je vais m'arrêter par là ce Я matin. буду остановиться сегодня. Je crois qu'en quelques mots de ce que j'ai dit, Я знаю, что в маленькие, если сделать так, то, что я сказал, combattez le bon combat. добрый подвиг подвигается. Gardez la foi. Сохрани веру. Achevez votre course. Иди до конца. Merci mon fils. Achevez votre course. Идите до конца. Ne laisse personne te décourager. Пусть никто тебя не разочарует. Ne laisse pas la situation que tu vis actuellement t'arrêter. Не позволь, что ситуация, которую ты живешь сейчас, тебя остановит. J'ai eu à vivre beaucoup de situations. Я видел много вещей в жизни. Je vis encore des situations. Я еще переживаю Je vais какие-то encore en ситуации. vivre demain. Я еще буду иметь такие Mais le plus ситуации. important, c'est de Самое combattre le важное bon combat. – это добрый подвиг Et de подвигаться garder la foi. и сохранить веру. Mon ami, n'abandonne pas. Мой друг, не сдаваться. N'abandonne pas. Не сдаваться. Je vous en supplie. Я вас прошу, N'abandonnez pas. не сдаваться. Il y a une couronne qui nous attend. Есть венец, который нас La ожидает. couronne sera donnée qu'à ceux qui ont achevé la course. Венец дадут человеку, который достиг Vous цели. savez, quand les gens vont courir, Знаешь, когда люди бегают, il n'y a que les trois premiers qui vont franchir la ligne de démarcation qui vont recevoir le prix. только 3 первые люди, которые проходят эту линию, получают призы. Bats-toi pour être parmi les trois Ты premiers. должен все делать, чтобы быть среди этих 3. Cours le plus possible. Ты должен бегать больше, чем ты можешь. Ceux qui achèvent, Все, которые достигают de fois à un цели. moment donné, ils ont un mal. Иногда даже им трудно, Mais боль comme какой-то. ils visent la couronne, Но во сколько они il ne faut хотят pas laisser ce достигать, mal le distraire. они не видят это боль Il их. va forcer. Они будут со всей Parce que силы le бегать. plus important, c'est d'affranchir la ligne de démarcation. Потому что самое важное – это пройти Afin de эту recevoir la линию, couronne. чтобы получить венец. Allez jusqu'au bout. Идите до конца. Achevez la course. Достигайте идите до конца. Il y a de nombreuses années qui vous attendent. Есть много лет, которые вас еще ожидают. De paix, de bonheur. Благословение и мир. Achevez la course. Достигайте On цели. va servir la présence du За Seigneur. вас станет присутствие Божие. Je vais prier pour vous. Я буду молиться за вас. Je sais que Dieu a parlé à quelqu'un ce matin. Я знаю, что Господь кому-то проговорит сегодня Le temps утром. est fort avancé. Время уже, мы так уже прошли Je во fais une время. prière générale pour vous. Я буду молиться для общей молитвы для всех вас. On me dit que Dieu n'a pas de problème. Чтобы сказать, что Бог не имеет проблем. Le seul problème qu'il a, c'est notre foi. Единственный проблем, который у него есть, это наша Quel вера. que soit le problème que tu es venu avec ce matin, Не смотри, какой проблем был у тебя сегодня comme утром. l'apôtre Paul garde la foi. Как апостол Павел говорит, ты сохрани Reçois веру. ta guérison là où tu es. Прими твое исцеление, где ты Reçois ton находишься. miracle financier là où tu es. Прими твое финансовое чудо, Reçois где ton находится. miracle dans ton foyer en ce moment. Прими твое чудо в твоей семье Reçois сейчас. ton miracle pour ton travail maintenant. Прими чудеса в твоей на работе. Reçois la direction de Dieu dans ton ministère maintenant. Прими направление от Господа для simplement lever tes mains vers служения. le Подними Seigneur. твои руки перед Tu Богом. vas fermer tes yeux. Ты закрой твои Nous allons глаза. parler à Dieu. Мы будем говорить с Богом. Père éternel, Dieu Tout-Puissant, Отец lève ta voix, Господь commence à parler à Могущий. Dieu. Начинай Père говорить с éternel, Dieu Богом. Tout-Puissant, ce matin, Господь, сегодня утром je lève ma voix, Seigneur, vers я toi. поднимаю мой голос Pour к t'honorer тебе, encore une fois de чтобы plus. почитать тебя еще Tu vas раз. parler à ce peuple. Ты проговоришь это Tu vas народ. relâcher des paroles à ce peuple. Ты высвободить твое слово. Père, je te prie ce matin Господь, я прошу тебя, que ce peuple, Seigneur, чтобы de это gloire, народ, puisse combattre le bon чтобы combat. они могли добрый путь Puisse combattre подвигаться, le bon combat. чтобы они добрый путь Que rien ne подвигаться, les arrête, чтобы Père de ничего gloire. их не Que остановит, rien ne s'empêche de чтобы t'approcher de ничего toi. их не Qu'ils помешало combattent le bon зайти. combat. Они добрый Père путь de gloire, подвигают. oh Dieu. Отец мой Qu'ils Бог, aient la victoire. чтобы не было Qu'ils aient победы, la santé. чтобы не было Qu'ils aient здоровья, la force. чтобы не было Qu'ils силы, aient la
victoire. Чтобы nigula Qu'ils победа. achèvent, Père de gloire. Чтобы они Qu'ils достигли. achèvent, Père de gloire. Чтобы они достигли. Qu'ils achèvent, Père de Чтобы они gloire. достигли. Leur course. То, что они Qu'ils начали. achèvent, Père de gloire. Чтобы они достигли, мой Leur Отец. course. Чтобы Pour они que la достигли. couronne, ô Dieu, Чтобы венец que мой tu Бог, leur as réservé, который ты leur подготовил soit для них, donné. чтобы их было Je les дано. bénis maintenant. Я их Je prie, благословляю. Père Я éternel, молюсь, мой que Отец, tu touches чтобы ты ceux коснулся qui sont malades, те, которые qu'ils болеют, soient totalement guéris. чтобы они были Ceux qui сильны, vivent les moments difficiles, те, которые имеют трудно ceux qui сейчас, vivent un temps sombre, те, которые темно временно, que la lumière puisse luire, чтобы свет que приходил, ta main repose sur eux, чтобы твоя Seigneur. рука была на них, Délivre, Seigneur. чтобы освободить, Sauve ton peuple. исцели, Sauve tes enfants помоги твоим de детям. toute situation difficile. За те ситуации, Que которые celui qui a трудно, les douleurs, чтобы у кого que celui боли, qui a les douleurs чтобы у кого есть puisse боли, recouvrir maintenant чтобы сейчас, paix dans son чтобы corps, он la получил, paix dans son corps. чтобы он Que получил celui qui a свободу, perdu la paix, чтобы человек, который celui потерял qui мир, souffre dans son cœur, человек, который страдает, puisse чтобы recevoir la paix чтобы получил мир, qui vient de toi, Père который éternel. приходит от тебя, Je мой bénis Отец. ces Я enfants. благословляю твоих детей. J'ordonne à la Я bénédiction провозглашаю, de s'attacher à eux. и чтобы благословен был в их жизни. J'ordonne à la faveur. Я говорю, чтобы de s'attacher à благодать eux. был в их жизни. Père éternel, Господь Отец, viens, Seigneur, приди interviens и divinement коснись dans cette assemblée, в эту dans церковь, cette église. в эту церковь. Je bénis Père de Я gloire, благословляю мой Отец, le berger de l'église, пастор в этой sa церковь, femme, его sa жена, famille. его Oh семья. Dieu, О Господь, j'ordonne я maintenant à провозглашаю, la bénédiction, чтобы à la faveur благословен, чтобы de s'attacher à благодать, eux, чтобы qui приходит, vivent чтобы они видели, de gloire en gloire, чтобы от славы в de славу, miracle en miracle, чудеса, qui чудеса, témoignent чтобы они la grandeur de свидетельствовали, ton nom. могущество J'ordonne, Père de Твое. Я gloire, à la провозглашаю, bénédiction чтобы de благословение, s'attacher чтобы они aux приходили, ouvriers de la maison, те люди, de которые служат, s'attacher чтобы они aux здесь были, leaders de cette église. лидер в этой церкви. Père, où elle est, Господь, bénis les благослови, Seigneur. благослови Dites-moi la их, grandeur de ton nom. чтобы они Je свидетели chasse могущества. l'obscurité, Я je убираю chasse la всякого noirceur, темноты, que ta lumière puisse luire dans чтобы cette église. свет Твой был в этой Qu'il y церкви. ait une croissance. Чтобы было Je умножение. prophétise Я pour une croissance провозглашаю, чтобы было умножение spirituelle, духовное, une croissance умножение numérique, une numérique, croissance чтобы financière. умножение Au nom финансовое. puissant de Во Jésus. имя Иисуса Христа. Merci Père Спасибо, мой éternel Бог, de te révéler за то, что dans cette église, Ты откроешь de свою te церковь, manifester чтобы Ты dans здесь cette увидел, église в этой et de церковь. gloire. Отец En мой, qualité d'apôtre, как je апостол, réclame я une говорю, croissance чтобы à здесь tous было égards. умножение, Une croissance чтобы было à tous умножение égards. на Dans le всякого. nom puissant Во de имя Jésus, Иисуса Христа. je bénis ton nom. Я bénis Que Твое la имя. gloire revienne à toi. Чтобы слава была Et только là, on va Тебе. commencer à remercier le Seigneur. И давай поднимите руки и начать благодарить Господа. Аллилуйя, рабашила бредегеде бодобида гада биди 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 дея. Ку раба биди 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 дея. Кеброшила бара биди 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 дея. Аллилуйя, рабага биди бида гада бодolo шигира гада биди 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 дея. Oh, hallelujah, rabaga bide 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 deya. Ke na mama bololo shigira gada bide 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 deya. Kora mambrende ge bololo shigira gada broso toria maga bide deya. Gaspor mu blaga darim tida. Seigneur, nous te remercions. Oh, mu blaga darim Nous blaga te darim remercions. zatva yo slova. Nous te remercions pour ta Ah, parole. Gaspor Isus. Nous te remercions, Jésus-Christ. Mu lobim tiba Gaspor. Nous t'aimons, Seigneur. Oh, mu lobim tiba Gaspor Isus. Nous te remercions, Seigneur Jésus-Christ. Mu lobim tiba Gaspor. Nous t'aimons, Seigneur. Oh, spasiba tibe. Merci, Seigneur. Tes yeux redinas. Tu es ici parmi nous. Pamaginam Gaspor. Aide-nous, Seigneur. Pamaginam. Aide-nous, Seigneur. Каждому из нас Chacun d'entre nous. совершить свое течение. Aller jusqu'à la fin de ce que tu as eu, tu as commencé. Совершить свое течение. Aller jusqu'au bout de ce qu'on a Как сказал commencé. апостол Павел. Comme l'a dit l'apôtre Paul. Течение совершил. Aller jusqu'au bout de notre appel. Господи. Seigneur, Веру сохранил. qu'on puisse garder la foi. Помоги нам. Aide-nous, Seigneur. Помоги нашей церкви. Aide notre Église. Помоги каждому из нас. Aide chacun d'entre nous. 4 года. 4 ans, Это ничто. c'est pas beaucoup. Все впереди нас. Tout se trouve devant nous. Все впереди нас. Tout se trouve devant nous. Помоги нам, Боже, идти за Тобою. Aide-nous à aller derrière toi. Помоги нам, Боже, следовать за Тобой. Aide-nous, Seigneur, marcher derrière toi. Мы прославляем имя Твое. Nous élevons ton Saint-Nom. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь Merci, Иисус. Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Кира мощь Тебе. Люблю тебя, Иисус.
Жизнь новую дал, открыл мне глаза. Господь, люблю Тебя, мое сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя, жизнь новую дал, открыл мне Подними свои руки, глаза. поклоняйся Ему. Люблю, Говори Ему, что ты любишь Господь, Его. Dis au Seigneur que tu l'aimes. люблю Говори, что ты Тебя. любишь Его. Dis au Seigneur que Мое tu l'aimes. сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя, жизнь новую дал, открыл мне глаза. Люблю, Господь, люблю Тебя, мое сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя. Спасибо Тебе, Господь, за Твою любовь. Merci Seigneur pour ton amour. Ты обновил сегодня наши сердца. Tu as changé nos cœurs aujourd'hui. Ты открыл наши глаза. Tu as ouvert nos yeux. Ты открыл наши уши, Tu as ouvert nos oreilles чтобы мы могли pour que nous puissions идти дальше за Тобою. aller avec toi. Спасибо Тебе, Господи Боже. Merci Seigneur. Не нашей силой, Ce n'est pas par notre force, но через веру mais par la foi в Слово Твое. de ta parole. Через веру в Твое Слово. Au travers de la foi de ta parole, Благодарим Тебя, nous Господь. te remercions Seigneur. Помоги нам сохранить веру. Aide-nous Seigneur à garder la foi. Помоги каждому из нас сохранить веру. Aide chacun d'entre nous pas ici à garder la foi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Боже, мы благословляем служение апостола Битемо. Seigneur, nous bénissons le ministère de l'apôtre Bitémo. Да, Господь, Oui Seigneur, нашего наставника. notre Père spirituel. Мы благословляем его жизнь. Nous bénissons sa vie. Благословляем его служение. Nous bénissons son ministère, Его семью. sa famille. Укрепляй уже достигнутые пределы. Et nous demandons à ce que tu puisses garder ce qu'il en a qui puisse aller encore de l'avant. И, Господь, дай еще силу идти дальше. Donne encore la force d'aller И помоги нам et aide-nous Seigneur. быть рядом с ним. Être à côté de lui. Не чтобы утруднять его, чтобы затруднять ему работу, C'est pas pour lui compliquer le travail, но чтобы поддерживать его руки. mais pour être là pour soutenir ses mains. Как Ор и Аарон Comme Or et Aaron, поддерживали Моисея. ils avaient soutenu Moïse. Помоги нам, Господь, Aide-nous Seigneur. поддерживать, Господь Божий, Que nous soutenons Seigneur это видение, cette vision, его служение. son ministère. Будь прославлен Sois glorifié и возвеличен et sois élevé Seigneur среди нас. parmi nous. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions Seigneur Во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. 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 Alléluia. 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 Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Большое спасибо, Un grand апостол, merci, apôtre, за то слово, которое Бог вложил в ваши уста для нас. et pour cette parole que le Seigneur a transmise au travers de vous. Я благословлен, Et j'étais béni я рад, et je suis très content. но я принял, как вызов еще принял еще. Et j'ai reçu comme un défi encore. Я должен сохранить веру, Et je dois garder la foi. потому что путь дальше есть. Parce qu'il y a encore un long trajet à faire. Амен. Amen. Амен. Amen. И мы пойдем вместе. Et nous allons partir ensemble. Амен, церковь. Amen, Мы Église. пойдем вместе. Nous allons Амен. partir ensemble. Амен, амен. Amen. Пусть тебя ничто не смущает. Мы пойдем дальше. Et que rien ne puisse prendre ton attention. И я хочу просто сейчас выразить особенную благодарность Je veux апостолу. maintenant juste vous transmettre, vous dire mes remerciements. Мы живем в Америке. Et nous vivons en Amérique.
континент такой. le continent comme ça, Эту часть земли. cette partie de la terre. Вообще, по всей Америке, Vous savez, partout en Amérique, sur le continent américain, Канада это часть Америки, le Canada c'est une partie dans le continent américain. месяц октябрь Le mois d'octobre, для христианского мира, pour le monde chrétien, это называется месяц почитания служителей. s'appelle un mois pour honorer les hommes de Dieu. Ищите в интернете, вы это найдете. Et vous pouvez faire des recherches sur Internet, vous allez le trouver. Это месяц, C'est un mois когда quand дети, les enfants spirituels, они почитают своих родителей. quand ils honorent leur père spirituel, leurs parents spirituels. Могут написать открытку. Ils peuvent écrire quelque chose. То, что я говорю, я не как его, выдумываю. Ce que je dis, c'est pas que je suis en train d'inventer. Rentrez sur Internet pour faire des recherches. Это месяц. C'est un mois. Как и раньше есть, там, день шахтера, там день такой, то есть это их вот. C'est comme avant, il y avait le jour, là où nous avons vécu, un jour pour les miniers. Des choses comme ça. Такие вещи. Как и вот здесь в Америке, Ici, это en Amérique, месяц октябрь. Et c'est vraiment le mois d'octobre qui est le mois pour honorer les hommes. Когда ты можешь Quand tu manges, tu peux что-то спечь, печенье, faire quelque chose, préparer quelque chose, принеси, угости своего пастора. et tu amènes, tu peux donner à ton pasteur. Знаете, я учу этих вещей. Я пастор, я учу об этом. Вы должны понять, правильно есть то, что Бог дает для благословлять народ свой. Et vous savez, je suis le pasteur, mais j'apprends ces choses et vous devez comprendre ce que le Seigneur donne pour que son peuple soit béni. Amen. Amen. Ты можешь, не обязательно там что делать, ты можешь открытку. Tu n'es pas obligé de donner l'argent, mais tu peux écrire sur une carte. То есть это то, что практикуется. Et c'est ce qui se pratique. Я знаю, что после этого пойдите по интернету, поищите, найдете. В крайней, зайдите моей странице, это найдете. Ok, ben, vous savez, à la fin, vous pouvez aller chercher. Mais de toute façon, vous pouvez aller sur ma page Facebook, vous allez trouver ces Там есть informations. на английском, я поставил, и на французском есть церковные страницы, есть эти статьи и так далее. Et je les ai mis en anglais, il y en a aussi en français sur la page Я de l'église. учу такие вещи, чтобы мы как церковь. Et Это церковь. Я учу, как церковь должна жить. je parle de ces choses pour que nous, comme église, on soit bénis et que l'église doit comprendre comment nous devons vivre. И я тоже, Et moi, для нас это честь, что в это время, октябрь месяц, pour nous, c'est aussi un honneur qu'en ce temps, en mois d'octobre, у нас есть свой духовный отец, который среди нас. que nous avons parmi nous mon père spirituel. Потому что он приехал ненадолго, через время он уезжает, он был в Haïti. En Haïti, il n'y a pas une semaine et demie. On vit в Haïti. Parce qu'il était en Haïti une En tout semaine cas, cela. vous avez fait une réunion chez vous après? On priait только неделю, Une semaine. неделю. Мы сразу, то есть, когда ты был пастор, сразу к нам. Et nous lui avions dit que comme vous allez venir à Montréal, directement venir chez nous, s'il vous plaît, nous servir. Потому что я хочу, чтобы мы что-то получали. Parce que je veux que nous recevons quelque chose. Когда приходит, Quand l'apôtre arrive, когда отец дома приходит в доме, quand le père arrive dans la maison, дом не остается таким же. la maison ne reste pas comme elle était avant. Amen. Amen. Отец всегда что-то приносит с собой. Le père apporte toujours quelque chose avec lui. Визиташон принес, мы не Il видим. dit, mais qu'est-ce qu'il a amené? Je ne vois absolument rien. Это больше, нежели материально. Et c'est un peu plus que le matériel. Он приносит духовный прорыв. Il amène une percée spirituelle. Amen. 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 Поэтому для нас тоже, пастор, s'il vous plaît, on vous appelle, si vous pouvez. Пожалуйста, мы вас вызываем. И у нас тоже есть такой маленький, такой... Et nous avons quelque chose On vous veut... honorer. Мы хотим вас почитать. Nous voulons vous honorer. Ça, c'est de la part Это de toute notre église, de tous от tes enfants. нашей церкви, от всех твоих детей. Но также есть aussi почитание от меня, от моей семьи. Quelque chose de ma part, moi comme de ma famille. Это в офисе. C'est Там есть à в офисе. l'église. Это от Au нашей bureau. церкви. Есть то, что от Ça, c'est pour меня. notre église. Il y a quelque chose de ma part. Это в офисе сейчас. C'est au bureau, c'est maintenant là. Я очень рад. Je suis très content. И я хочу больше и больше учиться. Et je veux apprendre beaucoup. Спасибо большое. Merci beaucoup. Пусть Бог вас благословляет. Que le Seigneur vous bénisse.
Иисус, жизни свет и верный путь. Ты царь всего, великий Бог, тебе воздам хвалу я. Ты мой Бог, Иисус, жизни свет и верный путь. Ты царь всего, великий Бог, тебе воздам хвалу я. Ты мой Бог, ты Иисус, жизни свет и верный путь. Ты царь всего, великий Бог, тебе воздам хвалу я. Тебе воздам хвалу я. Merci. Спасибо. Je vais remercier le Seigneur Я благодарю Господь pour ce présent. за это подарок. C'est tout un honneur pour moi. Это честь для меня. C'est ce que je fais pour mon père. Это то, что я сделал для C'est ce духовный que mes отец. enfants font pour moi. Это то, что дети мои делают для меня. Et c'est avec honneur et humilité Знаешь, c'est почитание, que je reçois ceci. что я получаю это. Ça me touche, Это мне ça касается. comble mon cœur Это касается et моего ça сердца. inonde ma vie. Это почитает мою жизнь. Je prie qu'une percée surnaturelle Я молюсь, чтобы был духовный прорыв, puisse être votre partage. чтобы был в вашей жизни. Je demande à l'Église, Я прошу церковь, le dernier dimanche de ce mois, чтобы последний воскресенье это месяц, que vous puissiez honorer votre Père spirituel, чтобы мог почитать ваш духовный отец. apporter des cartes, Принесите открытие, honorer votre pasteur. почитать ваш пастор. Bénissez-le. Благословите C'est le его. mois d'appréciation des pasteurs. Это месяц, который мы почитаем пастора. J'attends les photos. Я ожидаю от вас фотки. J'attends les photos, je veux voir ce que vous allez faire pour lui. Я хочу видеть, что вы сделали для вашего пастора. Amen. Аминь. Je n'ai pas pu aller chercher un cadeau pour lui. Je venais en chemin, il faut que je donne quelque chose à mon fils. Я не C'est купил le mois подарок для d'appréciation него. des Я pasteurs. сказал, я должен что-то иметь для моего сына. Это месяц, который мы почитаем пастора. Je suis pris tous les jours, je n'ai pas eu le temps d'aller magasiner quelque chose. У меня много дела каждый день, у меня было время идти что-то купить для него. Après, demain, je vais aux États-Unis, je reviens après, je vais en Afrique, je n'aime pas le temps Послезавтра ici. я еду в США, потом приезжаю, потом я еду в Африку. C'est pas grand chose, tu vas peut-être aller chercher une cravate quelque part. Это немного, но может быть ты пойдешь Pour какой-то apprécier ce que tu подарки, Parce que галстук j'apprécie найдешь. pour toi. Я думаю о тебя. Sois béni, je t'aime beaucoup. Je ne suis pas seulement un receveur, mais je suis un donneur. Я не только человек, который получает, я тоже благословляю. J'aime s'aimer. Я люблю сеять. Le plus grand défi que j'ai, c'est de s'aimer tous les jours de ma Самый vie. большой подвиг, который имею, это сеять в жизни. Je ne suis pas un récolteur, mais je suis un semeur. Я не только человек, который пожинает, я человек, который сеющий. Et un grand récolteur. И я большой человек, который S'aimer dans la пожинает. vie de votre Père, Сеять в жизни вашего vous отца, récolterez toujours. и вы всегда пожнете. Ça, c'est pour t'apprécier, t'honorer en tant que mon fils. Это чтобы почитать тебя, Parce que как tu мой peux. сын. Même une cravate. Купишь, что Tu хочешь. peux m'aller couper tes cheveux avec. И ты можешь себе бороду убрать и все сделать красивое. Je t'aime. Я тебя люблю. Sois béni. Будь благословен. Одна женщина передала конверт, тут какая-то есть сумма денег. Il y a une femme qui a transmis une enveloppe avec une somme d'argent. Я не знаю сколько, потому Je ne что sais pas это не combien, мне. И, parce que c'est pas à moi. она хочет передать это для социального служения. Et elle veut donner pour le ministère social. И мы будем молиться за этот посев. Et nous allons prier pour cette sémence. Она не хочет в нашу церковь, но она передала, ну, для социальной рабочей мы будем молиться. Elle n'est pas dans notre Молись, église, пожалуйста, elle a Лена. donné pour le ministère Помолись за social dans эту notre женщину. église. Юля, наверное. Prie pour cette femme, elle s'appelle Yulia. Maintenant, prie pour elle. Помолимся за эту женщину, On va пожалуйста. prier pour cette femme-là. Аллилуйя. Аллилуйя, слава Тебе, Господь, слава Тебе, драгоценный Отец. Мы благодарим Тебя, Бог, за эту женщину, за Юль. Мы благодарим Тебя, наш Царь, что Ты великий Бог, что что-то Ты делаешь не только в нашей церкви, в наших сердцах. Господи, Ты даже выходишь, уже вышел за пределы нашей церкви. Ты даешь это желание людям в сердце сеять в Царство Твое Божье, сеять, Господь, в этих сирот, этих вдов, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы просим Тебя, Господь, об этой женщине. Мы просим Тебя, Господь, за ее спасение, Бог, во имя Иисуса Христа. Мы просим, Бог, благослови ее семью, ее дом во имя Иисуса Христа. И мы перед Тобой стоим, Господь, и говорим, что эти деньги, эти финансы, они пойдут именно этим детям, которые так нуждаются, Бог, в Твоей любви, в Твоей заботе. Аллилуйя. Благодарим Тебя и благословляем Юлю, наш Отец, Сын и Дух Святой.
Amen. Amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Амен. Иисус на троне, святые. Иисус Господь, и Он среди нас. Амен. Я верю в Бога. Я верю в нашу веру. Амен. Я верю в Бога. Я верю в нашу с вами веру. Что мы пойдем дальше. Амен. 4 года мы достигли. Есть много впереди нас. И еще путь перед нами. Мы пройдем. Мы не устанем. Если мы устанем, мы отдохнем. Воду выпьем. Хлеб покушаем. Как Бог сказал однажды пророку. Путь долгий перед тобой. Запасайся хлебом и водой. Амен. Путь долгий, длинный перед нами. Нам нужно запастись хлебом и водой. Хлеб, Слово Божье. Вода, Дух Святой. Амен. О, аллилуйя. Слава Богу. Бог на троне. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.